Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás na semináři s Valery Uvarovem. Dneska v pátek, krásné odpoledne. Děkuju vám v prvé řadě, že jste tady všichni dorazili, přišli poslechnout si velmi zajímavé povídání od pana Valery Uvarova. Taky bych rád představil našeho překladatele, pana překladatele, Saša Kolesnikov. Zapamatoval jsem si to. Co dneska můžete čekat? Valery bude přednášet. Záleží potom na něm a na panu překladateli, jak si uděláme přestávku, protože pan překladatel říkal, že mu není moc dobře, tak budeme brát na to ohledy a budeme se snažit být potichoučku, ať ho jde dobře slyšet, ať z toho něco máte. Pokud jste si mohli všimnout, nebo možná jste si nevšimli, tak tady máme krásné obrazy vystavené od našich kamarádů. Tak kdybyste potom v průběhu nějaké pauzy chtěli, tak se můžete podívat. Třeba vás zajímou. Během našeho semináře bude taky k dispozici ten raut, který tam vidíte, takže můžete si vzít, na co máte chuť, vzít si jakékoliv pití, je to tady pro vás přichystané. Když dnes bude, bude to skvělé. Tak, já myslím, že to budu zdržovat a předám slovo mému kamarádovi Valerimu. Zál chodí malinký, no on je očin přijatel. I když je zál velice malý, tak je velice příjemný. Тем более, что здесь есть люди, которые сегодня проехали 600 километров. А звучит важным того, что есть здесь люди, которые ели 600 километров. Чтобы повидаться и поговорить о пирамидах. А мы с вами поговорили о пирамидах. Действительно, на самом деле, каждый из вас прошел достаточно длинный свой собственный путь исследования пирамид. Určitě si každý z vás prošel svým způsobem dlouhou cestu k poznávání pyramid. No my s vámi сегодня начнем говорить о совершенно иной стороне вопроса. Budeme bavit o úplně jiné stránce této otázky. I не случайно я назвал этот семинар «Анатомия пирамид». A ne náhodou jsem nazval tento seminář «Анатомия пирамид». Потому что мы с вами врачи, препарировать пирамиды и смотреть, как они устроены. Будем се dneska вдивать jako лекари на анатомическую структуру пирамид. В основном вы сегодня будете узнавать то, что раньше никогда не слышали. Určitě будете dneska слышать то, что сте еще в животе не слышали. Но надо понимать, что мы с вами не успеем все сделать в течение одного семинара. Je potřeba si ale uvědomit, že tohle se nedá stihnout během jednoho semináře. Потому что та информация, которую я получал в течение 30 лет. Protože ty informace, které jsem získával během 30 лет. И которую я хотел бы вам сегодня начать передавать. Kterou bych vám dneska chtěl předat. Она требует определенной внутренней работы. Je potřeba pro pochopení této otázky vnitřní spolupráci. То есть эта работа, с одной стороны, будет проводиться как бы вне вашего участия. Также тато праце буде якоби мимо ваші участ. Вам надо на сегодня занести эту информацию в голову. Dneska si ty informace dáte do hlavy. А через некоторое время вы вдруг начнете замечать, что вы видите теперь в пирамидах гораздо больше, чем видели раньше. А за nějaký čas si začnete uvědomovat, že pyramidy vnímáte trošku jiným způsobem než doteď. Вот поэтому сегодня мы с вами начнем буквально с первого шага. Proto začneme dneska úplně z prvního kroku. Потому что пирамиды – это действительно удивительный, интересный и многомерный мир. Protože svět pyramid je zatím nepoznaný a mnohoznačný svět. Еще раз хочу повторить, что у нас с вами не будет возможности сегодня все охватить. Ještě jednou zdůrazňuji, dneska nejsme schopni obsáhnout celou tuto problematiku. Мы пойдем постепенно. Půjdeme по порядку. Не случайно я воспользовался словом анатомия. Не, náhodou jsem použil анатомия.
Потому что само понятие анатомия, оно применимо к работе с живым организмом. Сам тенто význам эвокує спіш співпрацю з живим організмом. Когда мы говорим о пирамидах, в данном случае о человеке. Takže když mluvíme o pyramidách, mluvíme jakoby o člověku. И с самого начала. Se samého začátku. Я хочу сразу сделать одно очень важное для вас замечание. A chci vám říct jedno velice důležité upozornění. Все, что касается древних пирамид. Všechno, co se týká dávných pyramid. Все, что касается древних комплексов храмов. Храмових комплексів. Все, що касається духовному розвитку чоловіка. Що це тільки духовного розвитку чоловіка. Було підчинено самому головному принципу, принципу антропоподобія. Було підчинено самотному принципу антропоїду. Понимаете, що значить антропоподобія? Розумієте, що це антропоїд? Потому что не понимает. Древний египетский текст говорит. Давний библейский текст říká. Я говорю о самом древнем и самом важном послании. Мовим о стародавнем послании. Эта доктрина называлась доктрина о структурном подобии человека. Земли и Вселенной. Это структуральная подоба человека и Земли как таковой. Мы знаем, что у человека есть тело. Víme, že člověk tělo. Физическое тело. Физическое тело. И у человека есть некие энергетические оболочки. А каждое тело má своё энергетическое поле. У пирамиды тоже есть физическое тело. То самое мои пирамиды, мои физическое тело. И что связано с энергиями? Всехно это спято с энергиями. Обратите внимание, что даже количество ступеней тоже 7. Вшимете си несколько верстев энергии. В некоторых случаях это 6 ступеней. Но главное, древний текст говорит, что Земля тоже имеет физическое тело. А тенто давний текст říká, že i Země má své fyzické tělo. И у нее тоже 7 энергетических оболочек. А свое энергетическое поле. У Вселенной есть физическое тело. Весь мир má таки физическое тело. Тоже те же самые энергетические оболочки. Та сама энергетическое поле. И вот этот принцип подобия, как человек устроен, так и все остальное. А к тому то есть власне приподобнёванный человек. Они и воплощали в пирамиды. А власне они то давали до внашили до структуры пирамид. Как это делалось, я вам покажу чуть-чуть попозже. Як се то делало, вам укажу понекуд позднее. Пока я вам показываю, что все параметры тела человека от крупных до мелких, они учитывались в структуре пирамиды. Затем вам тари укажу, як все эти параметры и мелкие, и крупные, они все учитывали. Вешкери тито параметры с человека се объявовали, небо были апликованы и пирамид. Именно поэтому, например, в древнем Египте нет двух одинаковых пирамид. Праве прото, чтобы в Египте не есть две напросто идентичные. Именно потому, что пирамида строилась под биологические параметры конкретного человека, protože конкретного фараона. Потому что каждая пирамида составила про конкретного человека, фараона, подле его биологических параметров. Именно поэтому я иногда говорю, что если мы возьмем на сегодня параметры пирамиды, их пересчитаем, можно вычислить рост фараона. Takže říká, že pokud bychom vzali parametry pyramidy a přepočetli je do lidské dimenze, můžeme třeba určit i výšku faraona. Можно вычислить, какой длины позвоночник, какой длины локоть у него был, все известно. Jak dlouhý měl loket, jakou měl páteř a podobně. Je pyramida nastrojena na konkrétního člověka? Pokud je pyramida přizpůsobena konkrétnímu člověku,
то такая пирамида для всех остальных людей будет просто пирамидой. Про остальные люди это будет jenom пирамида. И пирамида, которая будет оказывать определенное воздействие на энергоструктуру человека. А будет это пирамида, которая будет повлиять пользу конкретного человека. Но если в пирамиду войдет тот, на кого она настроена, ale pokud vejde do pyramidy ten, který, podle kterého byla sestrojena, to для этого человека пирамида становится звездными воротами. Pro tohoto člověka se potom tato pyramida stává hvězdnou bránou. Сейчас мы поговорим о том, с какой целью использовались пирамиды. Nyní si promluvíme o tom, za jakým cílem byly pyramidy budovány. В древние времена пирамиду никогда не строили для реализации одной цели. Никогда се пирамида не делала за одним účelem jenom. Мы насчитали как минимум 12 стимулов, ради чего строились пирамиды. Сочетли сме аси 12 поднету, подле которых се пирамида ставила. Но самые древние пирамиды, но уплне ты наистарші пирамиды, они использовались для стимуляции развитие сознания цивилизации. Ale ty nejstarší pyramidy budovali pro stimulaci poznání civilizace. Очень давно. Kdysi dávno. V naší vesmíru. V našem vesmíru. Byla postrojena или создана. Byla sestrojena či uskutečněna systéma межгалактической и межпланетной связи. Byl systém meziplanetárních a mezigalaktických spojení. Это очень древняя система. Je to velice dávný systém. И не сохранилось никакой информации о том, кто именно это делал. A bohužel se zachovala informace, kdo toto schéma vytvořil. И именно в силу того, что эти пирамиды строились для стимуляции развития цивилизации, а právě proto, že se tyto pyramidy stavěly pro stimulaci pochopení civilizace, мы будем находить их на всех планетах, не только нашей Солнечной системы, но и других Солнечных систем. Будем такие-то пирамиды находить не только в нашей составе, но и на остальных планетах в целом всемиру. Естественно, такого рода пирамиды, которые принадлежали к этой системе межпланетной коммуникации, это будут самые древние пирамиды. Takovéto pyramidy, které byly součástí tohoto systému, jsou ty jedny z nejstarších pyramid. I один из примеров, ярчайших примеров. Jeden z příkladů takovéto pyramidy. Это пирамида Солнца в Боснии. Je to pyramida Slunce v Bosně. И вот эта пирамида, а это действительно пирамида. Tato pyramida, která je ve skutečnosti pyramida. Они создавались путем выбора определенного холма или горы. Se vytvářela tím, že se napřed vybral specifický kopec či hora. A zatím tu horu nebo ten holm prostě otěsovali. A to, tento kopec či horu opracovávali. Или обкладывали плитами, как в случае с пирамидой. Nebo jako v tomto případě obkládali štíty. И таким образом формировали пирамиду. Каким-то способом формировали пирамиду. Такого рода сооружения строились на очень особых местах. Такое-то стабы се вытваряли пузы на специфических местах. Каждый из вас слышал или посещал так называемые места силы. Každý z vás určitě měl možnost navštívit takovéto místa, silová místa. No to místo, které vybralo se stavitelství pyramidy, to je trochu jiné místo. Ale takováto místa, která byla vhodná pro stavbu těchto pyramid, byla ještě trochu jiná. Opět, dávajte, popróbujeme vás použít principem antropopodobia.
Takže se zkusme vrátit k tomu podobenství člověka. У нас с вами на теле есть так называемые акупунктурные точки. На теле мамы так званые акупунктурные боди. Их достаточно много. И их годне. Помимо этого, у нас на теле есть так называемые энергетические центры. Потом мамы на теле еще энергетическая центра. Их очень много. И их вельми много. Например, через, может быть, 1000-2000 лет развития человека ваш центр, ваших вот этих центров будет так много, что все тело ваше будет энергетический центр общий. За тысячелетие или 2000-летие развития человека se to так развинуло, что vlastně тело є jedno velké energetické поле. Но у вас есть в вашем теле всего 7 чакр. Ale в целом теле є jenom 7 чакр. У них есть, например, 7-я сахасрара. Є сакральні 7-ма. И если вы помните, то именно через эту чакру мозг, сознание человека общается напрямую с Богом. Тато чакра служит к коммуникации с Богом. У Земли та же самая структура. Земля имеет стейную структуру. Есть 7 чакр. 7 чакр. Но есть особые места. Але сау специальні места. Которые имеют отношение к сахасраре. Které mají sakrální souvislost. И такие точки, которые напрямую связаны с сознанием человека. Které jsou přímo spojené s uvědoměním člověka, с vědomím вот, člověka. Говоря о земле, mluvě o zemi, древний египетский текст говорит, что таких древних холмов было выбрано 64. V dávném Egyptě se říká, že takovýchto hor speciálních bylo činnost 69. Поэтому, как я сказал, на нашей земле, как минимум в 64 местах, вы будете находить вот такие древние пирамиды. Takže minimálně v 64 místech bude takovéto pyramidy. И они расположены во всех странах мира. A jsou ve všech zemích světa. Чисто внешне такая пирамида кажется простым сооружением. Звенку се то зда поухим сооружение. Это как здание. Пауха ставба. Се зда яко пауха ставба. Но в науке о строительстве пирамид. Але ве веде о составовании пирамид. Это мы называем это высший пилотаж. Это такова высший пилотаж. Построить такую пирамиду чрезвычайно сложно. Поставить такую-то пирамиду є нескучно сложно. Вы представьте себе, где-то в горах нужно найти холм и его оттесать. Можете себе представить, как в горах гледате такую-то специальную гору. Любой строитель вам скажет, что проще снести. Každý stavitel vám řekne, že lepší takovou tu hru zbourat. Zbourat, omlouvám se. I postavit tam zdaně po novej. A postavit novou stavbu. No, именно v tom-то i smysl, že my nedolžní narušit přírodní balans. A v tom je právě ten smysl, že bychom neměli narušit rovnováhu, zemskou rovnováhu. И вот они строят пирамиду рода именно в горах, где нет ни дорог, ничего. Proto se takovéto pyramidy se dělají v horách, kde nejsou cesty, žádná civilizace. Именно потому, что, как говорит текст, боги указали им 64 места, где они должны это построить. Tak jak se říká v textu, tak bohové ukázali 64 míst, kde se tyto pyramidy můžou postavit. Как правило, такие пирамиды, они получают энергию, некий энергетический поток. Z pravidla tyto pyramidy jsou zásobené energií. Потом эти пирамиды, они определенным образом ориентируются. A potom se tyto pyramidy speciálním způsobem orientují. И вот та энергия, которую они получают из космоса, они перераспределяют по
účastkem poverchnosti Zemi. A potom tyto pyramidy vlastně rozprostírají energii, kterou dostávají z kosmu. Как правило, эта энергия направляется в то место, где находится некий центр цивилизации, где группа людей. Většinou je to v nejhustější osídleném místě. Вот для такого рода перераспределения использовались пирамиды и так называемые резонаторы и рефлекторы. В розширенні тієї енергії се používали так звані резонатори. І от ці рефлектори, вони і виконували роль тих устройств, які перерозподіляють. Були то такі перенашачі енергії. Поэтому у этих пирамид, у них ориентация не всегда будет север. Также ориентация пирамид не только север-юг. И эти пирамиды, они могут быть четырехгранные, трехгранные. Могут быть четырехгранные, трехгранные. В некоторых случаях две грани. В некоторых случаях и двухгранные. То есть, кажется, это и не пирамида. Takže můžeme, to ani není pyramida. Потому что, например, если вы посмотрите на пирамиду Солнца в Боснии, то увидите там только две четко выраженных грани. Если подиваме на пирамиду в Боснии, так там видите jenom две плохи. Потому что основная идея не в том, чтобы построить пирамиду, а в том, чтобы построить вот этот как сказать, отражатель энергии. Takže vlastně není účelem postavit pyramidu, ale je účelem postavit zářič energie. И вот тоже еще одна, видите, пирамида. Она сразу видна, что у нее несколько необычная форма. Она не совсем пирамида. Можем видеть, что тварь этой пирамиды не обвыклый. Но у нее четко выраженные отражатели. Але там велико звиразнены ты в зарече. Давайте теперь посмотрим, как эта система межпланетной и межгалактической связи была сконфигурирована. Teď se podíváme na konfiguraci těchto energetických polí. Эта система в древности представляла из себя сооружений. Toto představovalo skupinu staveb, которая была построена по спирали, která byla spirálovitě postavena. И эта спираль начиналась на южном полюсе. A tato spirála začínala na jižním pólu. И затем отражала сигнал по спирали на северный, шла до северного полюса. A spirálou šla až na severní pól. Но главным сооружением, ale hlavní stavbou в этой системе была гора Кайлас. Hlavní stavbou byla hora Кайлас. Кайлас на планете играет ту же роль, что в организме человека гипоталамо-гипофизарная система. Кайлас є власне такий гіпоталамус Земля. То есть Кайлас – это сахасрара Земли. Takže je to vlastně taková сакральний бот Земля. На Кайлас вступает сверху энергетический поток. И обратите внимание на эти фотографии. Věnujte pozornost těmto фотографиям, protože на Кайлас допадá nejvíc energie. Вот эта фотография была сделана на месте посадки НЛО. НЛО. Было то выфоцено на месте, где пристало НЛО. Вот это место, где... Это то место. Но в силу того, что НЛО оказало очень мощное энергетическое... Космический корабль. Ага, также космическая лодь. Неопознанный объект. Ага, УФО. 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 УФО это не называется. Добре. Вот это НЛО, оно оказало очень мощное энергетическое воздействие на этот участок. Tady přistání tohoto UFO bylo velkou energetickou zátěží pro toto místo. И когда была сделана просто обычная фотография? A když se udělala fotka? Мы увидели четко, вот эти вот энергетические столбы. А видели мы тут эти энергетические слупы. Это и есть та самая седьмая энергетическая чакра человека. Это такая та седьмая человечья чакра. Которая имеет форму столба. Которая форму слупу. Уходит туда, к Богу. Точно такой же столб формируется над пирамидой. Точно такой же столб есть и над Кайласом. Которая выходит вообще споюет с Богом, а такого-то такой-то слоп можем видеть и на Кайласе. И затем, когда Кайлас
из космоса получает этот энергетический поток. А в době, kdy Кайлас абсорбує енергію з космосу. Как человек получает на сахасрару энергетический поток. Je to stejné, jak když člověk седьмою чакрою přijímá energii. Мозг человека, он трансформирует этот сигнал. Мозг человека трансформирует этот сигнал. Затем этот сигнал поступает на нервную систему, на чакры и распределяется по всему организму. Этот сигнал трансформированный потом влияет весь организм. Распределение энергии в организме осуществляется через так называемые энергетические каналы. А как уже знаем, так энергия с розпростіла тілом так званими енергетичними каналами. То же самое происходит и с сигналом, который получает Кайлас. То самое се діє з сигналом, который абсорбує Кайлас. Он распределяет этот сигнал по энергетическим каналам Земли на разные участки геоида. Власне, розділює енергії по цілій Землі. И именно поэтому на этих вот специальных местах строились храмы и пирамиды. А на тех, кто специальные места пирамиды. Потому что через эту систему они получали сигнал, идущий от Кайласа. Скрозь эту систему все принимали энергию, которую принимал и Кайлас. Кайлас своей северной гранью. Кайлас за северной стороны. Он отражал энергетический сигнал, и он шел строго на древний Северный полюс. Отражал энергию прямо на Северный пол. Если мы проведем к этой грани перпендикуляр, если мы дали угол чичку к этой стороне, то мы увидим, что он с вами, он не приходит не на современный Северный полюс, а в Гренландию, вот сюда. Так увидим, что не идет напрямую на Северный пол, а до Финска. Именно вот в этом-то месте и находится легендарная гора Меру. В том-то месте есть легендарная гора Меру. Скажу сразу, это та самая гора, откуда начал свой путь. Это отсюда началось. Это Финляндия, да? Это Гренландия. Гренландия. Гронско, умлувамся, не было Финско, было то Гронско. Это Гренландия. Также в Гронску, а тари это знамая гора Меру. Меру, приняв вот этот основной сигнал, а Меру был основной коммуникационный центр Земли. А Меру был власне коммуникационный центром целой Земли. Этот сигнал затем полученный переотражался другой гранью на юг. А отсюда се потом отражал на другую сторону на их. Теперь смотрите, если мы с вами от западной грани проведем перпендикуляр, если поставим прямку к западной стороне. И от горы Меру мы проведем перпендикуляр. А от Меру таки. То мы с вами приходим вот в это место. Так се сетнув, протнув в тамто місці. Это место нахождения легендарной пирамиды Атлантов. Здесь є місто так званої пирамиди Атлантис. Она сейчас находится под водой. Течка є под водою. Недалеко от Канарских островов. Недалеко от Канарских островов. Это вот как бы основная система. Три основных сооружения. Гора Меру, гора Кайлас и пирамида Атлантов. Тото є základ целого системы. Тито три боди Кайлас, Меру и Атлантис. То, что пирамида Атлантов это основной такая реперная точка для карта составителей древности. Карта составителей. То есть в древности, когда делали карты. Tady tohleto místo bylo základním bodem pro vytváření map. Всегда на карте существует основная реперная точка. Vždycky na každé mapě jedna základní místo. И обратите внимание, что реперная точка на карте Хаджи Ахмеда находится именно здесь, где находилась пирамида Атлантов. А то место є přesně в місті, де се нахазил Атлантис. Это еще одно фактическое подтверждение того, где надо искать пирамиду Атлантов. То є další potvrzení, kde bychom měli hledat pyramidu Atlantis. Ну что еще интересно, деталь. А co je ještě zajímavější?
что вот эта линия, которая соединяет пирамиду Атлантов и западный отражатель Кайласа, проходит прямо через Гизу. A je zajímavé, že ta přímka, která prochází ke spojení těch dvou přímek, prochází přes Gízu. To je pyramida v Gíze pojevilась tam neslučajno. Takže pyramida není náhoda. Сразу хочу сказать, что пирамида Хеопса и вообще пирамиды Гизы построены на очень плохом энергетическом месте. Могу вам сказать, что Хеопсова пирамида и остальные пирамиды są postawione na špatném energetickém, na velice špatném energetickém místě. И именно потому, что это место энергетически дохлое, protože toto místo je energeticky slabé. Они были вынуждены построить гигантские пирамиды, чтобы скомпенсировать мощность сигнала. Были нуцени поставить так званый якобы конденсатор, который засилил энергетический ток. Вот это очень любопытный храм Меру. Это очень заимовый храм в Меру. Этот храм, он играл роль теоретического пособия. Tento chrám hrál roli teoretického poznání. И вот сейчас мы с вами как жрецы увидим, о чем говорит этот храм. A teďka se podíváme jako žáci, o čem, co vlastně tento chrám znamená. Смотрите. Храм стоит на круглом каменном основании. Храм стоит на с каменным кругу. Он символизирует шар земли, каменный шар символизует земли. Символизует каменную землекоули. Теперь смотрите, сверху, нагоре, на северном полюсе, на северном полу, находится некое сооружение, которое называется пирамида, вот она, пирамида Меру. Нагоре, на северном полюсе, находится ставба, которая называется пирамида Меру. Вокруг стоят фигурки бодхисаттв. Na okruhu nebo v okroužené jsou postavičkama Bodhisattva to je buddhistický bůh. Обратите внимание, все они смотрят на север. A všimněte si, že všechny tyto postavičky hledí na sever. Это говорит о том, что все пирамиды древности вокруг земли были ориентированы на северный полюс. To znamená, že veškeré pyramidy, které byly postaveny na Zemi, byly orientovány na sever. Именно поэтому, если мы, например, возьмем комплекс пирамид в Теотиуакане, takže pokud vezmeme komplex chrámů v Kulkulaně, и у нас с вами есть так называемая дорога мертвых, a to je takzvaná cesta mrtvých, prosím? Теотиуакан в Мексике. A je to v Mexická. Já jsem jenom četl tamhle ten Kukulkan, tak já se mluvám. Teotihuacán. I вот мы с вами, если вот это направление на северный полюс, современный. Tady toto je směr na současný severní pól. Обратите внимание, смещение составляет 15 градусов. A ten rozdíl dělá 15 stupňů. То есть было некое катастрофическое событие, которое привело к смещению оси вращения Земли. Takže v dávné době byla nějaká katastrofa, která změnila severní pól. И если мы мысленно проводим линию вдоль дороги мертвых, takže pokud půjdeme po cestě mrtvých, takzvaných mrtvých, и сгибаем ее на север, a prodloužíme až na sever, мы с вами опять приходим в ту же самую точку. Takže se střetneme ve stejném bodě. В Гренландию. В Гронску. Теперь возьмем китайские пирамиды. Teďka vezmeme čínské pyramidy. Их там огромное количество. Их там огромное множество. И смотрите, у них все грани тоже сориентированы на не на север современный, а чуть-чуть в сторону. A můžeme se přesvědčit, že severní strany jsou orientovány na dřívější severní pól. И если мы с вами сведем все эти вектора, мы получаем точное местонахождение к Меру. Pokud všechny tyto vektory spojíme, tak se zase potkáme v jednom místě v Meru. Итак, гора Меру играла важнейшую роль в системе
межпланетной связи. Takže hora Meru hrála nejdůležitější úlohu v energetické komunikaci s vesmírem. Здесь важно сказать и о том, что находилась гора Меру тоже на очень необычном месте. Zde musíme podotknout, že hora Meru se nacházela na neobvyklém místě. Это один из самых глубоких георазломов на Земле. Je to na jednom z velkých geologických zlomů na světě. И когда Земля вращается, jak se Země točí, то центробежные силы Земли, как бы вот вращение, они как бы этот разлом, они скрывают его дополнительно. Так в геологické síly působící jako kdyby ještě rozšiřovali tento zlom. И оттуда из-под земли бьет очень мощный энергетический поток, который древние называли Ра. A odtud vychází velmi silný energetický tok, který se dřív nazýval Ra. И вот этот принцип, он использовался и существует во всех цивилизациях, во всех пирамидах. Земля имеет ту же самую систему, галактика ту же самую систему, и вот на этом была построена основная идея комплекса для коммуникации. Tento sem je vlastně na celém postavený na celém světě a nejenom na celém světě, ale i na ve vesmíru pro mezigalaktickou komunikaci. Вот это гора Меру сверху над горой вверху стремляется мощный энергетический поток. Z hory Meru vychází velký energetický tok. И вот этот храм нам и говорит, что сверху на самом севере стоит некая пирамида. A tady tenhle chrám nám ukazuje, že na severu stojí nějaká pyramida. И теперь смотрите, у этой пирамиды 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 уровней. A jak si můžeme všimnout, tak tahle ta pyramida má zase 7 úrovní. И видите, в каждой нише бодхисаттва, бог, то есть персонификация энергетических оболочек. A v každém okně vlastně бодхисаттва, která je personifikací А теперь смотрите самое интересное. Если поднимем на нечто наизаимовейшее. Над пирамидой висит странный объект. Над пирамидой висит дивный объект. Это искусственный объект. Это умелый объект. Это древнейшая станция. Это давняя станица. Станция, которая принимала сигнал от Земли. Je to vlastně přijímač energie. Potom retranslírovala ho kudáto v kosmos. Která potom odcházela kamsi do kosmu. Zatím получала сигнал обратно ответный и отправляла его на пирамиду Меру. A zase přijímala signál, který potom rozšiřovala data. A vy pamatujete, signál od Meru поступает на все пирамиды. A jak jsme si že dříve řekli, tak od hory Meru se rozprostírá signál po celé Zemi. Таким образом, весь комплекс пирамид на Земле, он был ориентирован не просто на Северный полюс, а на основной резонатор. Takže si můžeme všimnout, tento energetický tok byl směrován jenom na rezonátor na tu horu. 20. января 2010 года. 20. ledna 2010. Военный специалист по имени Пер Арни Микелсон. Tento vojenský specialista pan Mikkelsen. Он занимался фотографированием необычного северного сияния. Se specializoval na fotky polární záře. Так называемого зеленого северного сияния. Tak zvané zelené polární záře. И совершенно случайно над северным полюсом он снимает объект. Вот он. A náhodou nad severním pólem zaznamenal tento objekt. Вот именно это и есть тот самый объект, который уже не одно тысячелетие выполняет роль приема передающего устройства. A toto je vlastně ten objekt, který přijímá a это искусственный объект. Je to uměle vytvořený objekt. И именно по этой причине тексты всех древних цивилизаций говорят о значимости ориентации пирамид на север
A proto všechny dávné texty mluví o orientaci všech pyramid na sever. Они говорят о неких северных богах. Mluví o takzvaných severních bozích. И что там существовал некий коридор, некое окно, через которое осуществлялось общение с богами. Skrze tyto bohy vlastně bylo vytvořené okno nebo kanál pro komunikaci s Bohem. Вот это вот и есть та самая система межпланетной, межгалактической связи, которая работала в те времена до катастрофы. A než nastala ta zásadní katastrofa, tak toto fungovalo jako mezigalaktická komunikace. Теперь поговорим о разновидностях пирамид. Teď si promluvíme o různorodosti pyramid. Я их называю искусственные пирамиды. Называем их умелые пирамиды. Потому что то, что мы с вами говорили о самых древних пирамидах, все-таки за основу берется некий холм, и он определенным образом обрабатывается. Ты давние пирамиды, о которых я говорил до теч, были вытворены власне на původním месте опрацованием некой горы. Вот эти пирамиды, они так называемые искусственные. Тито пирамиды са так званые умелые. И обратите внимание, сколь велико их разнообразие. А подивите се, як са розманите. Они все имеют разную структуру. Мои раздельную структуру. Они имеют всю разную и очень сложную конфигурацию. Разную сложитую, разне сложитую конфигурацию. И что очень важно, что все эти пирамиды, они так или иначе использовались для влияния на психофизическую и энергетическую структуру человека. Тито пирамиды власне были созданы так, аби působили на психическую и физическую активиту человека. Поэтому пирамиды использовались не только нашей цивилизацией, но и всеми развитыми цивилизациями Вселенной. Также тито пирамиды были využívány не jenom нашей цивилизацией, але всеми цивилизациями весмиру. Почему? Proč? Потому что пирамиды – это ключ к механизму эволюции сознания. Власне, пирамиды са ключем к эволюции познания цивилизации. Это дверь в мир просветления. Это освещение. Власне. Современное человечество пока не понимает, что такое пирамиды. Současná civilizace nerozumí pojmu pyramida. И именно в силу того, что мы смотрим на пирамиды, но не понимаем, а и když se na pyramidy díváme, tak je мы с вами как бы не используем эти возможности. Nedokážeme využít veškeré možnosti těchto pyramid. Мы, как мы говорим, ходим по кругу, мы никак не можем выйти до предела порочного круга. Мотаме се неустále в кругу, аніж бychom využili veškeré možnosti. И вот сейчас, когда мы хотим сделать следующий шаг в понимании того, как пирамиды вообще работают, как они устроены, а pokud chceme udělat další krok k poznání struktury pyramid, мы с вами скажем буквально несколько слов о философии пирамид. Si řekneme několik slov o filozofii pyramid. И межпланетные. A hlavně o pyramidách, které jsou určeny k mezigalaktické komunikaci. Вот. Это древнеегипетское изображение, имевшее отношение к доктрине о единстве строения человека и Вселенной. Tady toto je dávna egyptská kresba, která ukazuje jedinečné единство строения человека и Вселенной. Единое постановление человека ве весмиру. Обратите внимание, как оно называлось. Кабалаон. Подивите се, как се именовала Кабалаон. Кабалаон. Где слово «ка» и «ба»? Слово «ка» и «ба» означает то, что мы знаем как «инь» и «янь». Как «инь» и «янь». И когда мы говорим о том, что «инь» и «янь» в египетском «каба» это имеет отношение к мужское, женское начало, холодное, горячее. Это, власне, са то, власне, протиклады горкое, студеное, женское, мужское. Это все правильно. Это всехно справне. Но упущено самое главное. Ale opomíjíme to hlavní. K i ba to dva vstřečných potoka времени. Jsou to dva časové streamy. Streamy времени. Časové dimenze.
o to kino. Как только появляется плюс и минус, плюс а минус, сразу появляется третье начало взаимодействия. Objevuje se v vzájemném působení třetí. Поэтому не зря и называется взаимодействие времени. Takže na vzájemné působení těchto časových dimenzí. В он. Он – это древнее имя Бога. Je slovo он, což je dávné название Boha. Поэтому, не углубляясь в доктрину, переходим к тому, о чем она говорит. Takže takto doktrína nám říká následující. Мы сегодня уже говорили, что эта доктрина говорит, что человек и земля имеют единую структуру. Jak už jsme tady podotkli, tak země a člověk má stejnou strukturu. Fyzické tělo, fyzické tělo. Fyzické tělo. Čakry, čakry. Но энергия, проходя через тело человека, два потока времени, пока по спирали, имеют так называемые точки пересечения. Ale protože tato energie vzlíná vlastně po spirále, tak mají různé body spojení. V tom místě, kde spirál pересекает, образуется se energetický centr. Tam, kde se spirály protínají, je energetické centrum. Вот он, это тот же самый принцип, только я его иначе изображаю. Je to ten samý princip, akorát v jiném zobrazení. И даже у Кирхера это изменение. Смотрите, любопытно. В данном полюсе он изображает спираль, закручивающуюся. Можете на давнем изображении пана Кирхера є спираловите зображення, смірюючи зі северного полу. Потому что в древности об этом очень хорошо знали. В давних добах тоді це було добре знамо. І це знання о смислі того, що значить вот эта спираль, оно було хорошо известно. А význам тих спирал був велице добре знам. Каждый из вас слышал такое слово Меркаба. Určitě jste slyšeli слово Меркаба. И вы имеете представление о том, что это такое, например, из книг Мелхиседека. А určitě máte poznatky z knihy Мелхиседека. Мелхиседек. Трунвало Мелхиседек. Но я всегда говорил и буду вам говорить. Já jsem vždycky říkal a budu vám i říkat. Prověřujte vše sami. Všechno si prověřujte sami. Protože Drumvala vel vás v zabludění. Protože Drumval vás trošku mystifikoval. Slovo Merkaba je to dřevní egyptské slovo. Merkaba je dávné egyptské slovo. Co ono znamená? Co znamená? Mer, to znamená obrovské, gigantské. Движение. Мер знамена обровское, гигантическое гнути. К и Ба. Ка и Ба. Инь-янь и два встречных потока времени. Е инь-янь, два противоположные потоки энергии. То есть гигантское движение двух потоков времени. Также это обровское, гигантическое гнути тихто двух энергетических токов. Но если вы спросите, а что же это означает? Что это означает, Меркаба? Что тогда знамена Меркаба? В нашем современном языке это значит галактика. То знамена галактика. Вот оно, два рукава, гигантское вращение двух рукавов времени, и в центре галактики формируется energetický stolp. Jsou to dva takové jakoby časové rukávy, které směřují do jednoho bodu. I вот этот энергетический столб, эта энергия содержит в себе всю информацию о всех формах жизни. A tento energetický sloup potom obsahuje informace o všem, co existuje. И вот именно эта энергия и создает миры. A hlavně tato energie potom vytváří světy. Именно к этой энергии и нужно подсоединиться. А правда, к этой энергии потреба се приспособить. И мы подсоединяемся своим энергетическим потоком, идущим из головы. Мы се приспособляем своим энергетическим током, который выходит из головы. У пирамиды он же есть. То есть и у пирамид. В
Вы помните рисунок? У Земли тоже через Северный полюс пошел этот луч? Я вам указывал образок, так и Земля имеет свой энергетический ток. У галактики то же самое. У галактики то самое. То есть мы с вами сейчас рассмотрели единство строения. Принцип один и тот же. Так же мы сейчас увидели принцип тех ставок, которые тотожны. Теперь несколько слов об анатомии пирамид, которые использовались для межпланетной связи. А теперь мы посмотрим на анатомию пирамид, которые использовались для межгалактической, межпланетарной коммуникации. Самые первые пирамиды, которые использовались для общения с богами, про коммуникации с Богом, это были пирамиды Зиккурат Шумер. Были пирамиды Зиккурат Шумер. В эту пирамиду представляет себя книжка сооружение, выполненное из металла. Как на купол в тех пирамидах были сделаны из металла. Вещи сделаны из железа. Работают как у объектива фотокамеры. Был то принцип как у объектива фотоаппарата. То есть вот эти ступени, они заезжали один в другой. Эти ступени как бы заезжали один до другого. Необходимо было ввести в параметры этой пирамиды параметры тела человека. Было нужно эти параметры приспособить к параметрам человека. Например, если вы заходите вот в эту пирамиду, она сразу настраивается, с одной стороны, на ваши параметры. Když войдете до этой пирамиды, так она сама се приспособит вашей энергии. И одновременно с этим она подстраивается на того человека, с которым вы будете общаться. А доконце се приспособит и к человеку, с которым будете коммуниковать. У пирамиды Солнца в Теотиуакане, главное, видите вот эту вот выпуклость? У пирамиды Солнца, если видите тут эту выпуклину, это то, что как бы выродилось, это то, что осталось от, как память от того, что в древности наверху была вот такая линза тонкой настройки. Это позустаток древнейшей площади, которая была велице... И вот это тоже такая система ступенек маленьких, она настраивалась на волну именно сахасрары. Tyto stupně byly přizpůsobeny vlastně sakrální energii. A zatím происходила дополнительная настройка на ритмы Земли, Солнца, на ритмы галактических энергетических процессов, и мы с вами получали возможность соединиться и общаться с кем-то на другой планете. Další параметры, которые были приспособлены, так были приспособлены межгалактическим потребам коммуникации. Вот и настройка, она происходила с помощью особого рода инструментов. Здесь на скрижалях Хесера в Древнем Египте показаны эти инструменты. Тито настрои са указаны на давних кресбах. И вот видите, он показывает, что главным является вот это расстояние от третьего глаза до основания позвоночника. Tady je ukázaná hlavní a určující vzdálenost mezi třetím okem a pánví. I вот таких скрижалей сохранилось 5. Těchto rozměrů bylo 5. I вот все они дают возможность восстановить таблицу основных значений. A toto nám umožňuje sestavit tabulku základních pojmů. I самое главное, эти таблицы говорят и обращают внимание на те параметры, которые являются наиболее важными. А тито параметры, тахле та табулка указывает и наизаважнейшие параметры, наидулежнейшие параметры. Где самый основной, первый параметр, с которого все начинается, тен закладний параметр, от которого все начинается, это длина позвоночника человека. Патере человека. И вот таким образом создавалась система, takovýmto způsobem se potom vytvořila schéma, s pomocí které možné bylo общаться s člověkem na druhé planetě, s kterou bylo možno komunikovat s člověkem na jiné planetě. Общение происходило с помощью телепатии и визуальных образов. Komunikace probíhala pomocí telepatie a
визуальные образы. Визуальные образы. Майянские пирамиды – это как бы такой уже после тип шумерских зиккурат. Пирамиды были потом… Это такой… Майя – это как бы повтор. Майянские пирамиды – это после тип не прото, а после тип… Власне, майянские пирамиды были наследовницы тех древнейших шумерских пирамид. Если возникнет вопрос, а собственно с кем общались? Tady je hlavní otázka, s kým komunikovali. To здесь есть два очень важных ответа. Jsou tady dvě důležité odpovědi. Первый ответ, когда мы говорим о конструкции, о структуре пирамиды. První odpověď, pokud mluvíme o konstrukci. Говорит о том, что знание, общение шло с теми людьми, которые имели с нами единую генетику. Byla první komunikace byla s lidmi, kteří měli stejnou genetiku. Prosu, slavian, východnom gene. On kosmický. Vlastně náš gen kosmický. Je to negroidná rasa. Protože základní rasou na Zemi negroidní rasa. A vaše? A vaše je příchoz. I вот те, откуда вы? А те, откуда пришли? Они несколько тысяч лет назад опять попытались нами связь. Сратились потом, а снайся обновить. Но куда они были? А откуда власти были? Те, они с Нибиру. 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 С Нибиру. А Нибиру. Это древнее название Марса. Теперь я древнейший назад Марсу. Так что ваша генетика марсианская. Наша генетика Марсу. Ничего не могу понять, я вам просто констатирую. Не могу ничего делать, это полный факт. Поговорим о целях, которые мы с вами говорили о том, что это цели. Она основная строилась пирамида. Это про настоящее будущее. Древний текст говорит, что прошлого будущего. Все происходит сейчас. Ну, мы с вами образованы. Мы же понимаем, ну как это может быть? Вот у нас с вами, вот мы были такие, потом мы с вами начали ползать, да? Потом мы встали, а потом мы слегка пригорели. Но я же был маленький, у меня же было мое прошлое. Значит, у меня будет какое-то будущее. Ну как понять тогда то, что ни прошлого, ни будущего нет? Ну как это может быть? И опять мы с вами должны прийти к доктрине о единстве строения человека, Земли и Вселенной. Мы с вами говорили о том, что Земля имеет физическое тело, энергетические оболочки. Человек тоже физическое тело, энергетические оболочки. И вот мы с вами привыкли вот к такой структуре энергетических систем. То есть мы как бы с вами привыкли к тому, что этот мир, он многомерен. То есть многомерность предусматривает то, что мы сейчас с вами находимся вот здесь.
А потом мы с вами можем сделать некий переход, и мы тут же оказываемся в другом измерении, некое Зетта Ориона, к примеру. И вот это строение мы как бы предусматриваем, вот как устроена вот матрешка, например. А tady tento systém je třeba i systém matriošky. Но для того, чтобы понять, как на самом деле устроен мир. Ale abychom pochopili opravdovou podstatu světa. Нам надо с вами узнать о том, что есть еще одна система мерности. Musíme uvědomit, že je ještě další dimenze. Эта система мерности, она и определяет принцип, механизм эволюции. А тато димензе власне висветлює принцип эволюции. Вот давайте с вами представим, вот это как бы наш коридор времени. Тари тото є наша ходьба часу. И вот мы с вами в этом коридоре времени, мы с вами имеем некое прошлое и некое будущее. В této chodbě máme minulost nějakou a nějakou budoucnost. Но Бог, он устроил все очень любопытным образом. Ale Bůh se stvořil tady toto velice zajímavým. И вот те, кто сегодня из вас работает на компьютере, а všichni ті з вас, ktorým pracují на počítači, вы можете очень легко это представить себе. Si to můžete velice lehce představit. Вот у нас с вами есть компьютер. Tady máme počítač. На нем есть хард-диск. Je tam hard disk. Есть оперативная память. Je operační paměť. И вот теперь смотрите. Вот на этом хард-диске мы создаем 1000 директорий. A na tomto hard-disku vytváříme 1000 příkazů. И называем их Земля 1, Земля 2, Земля 3, Земля 1000. Nazýváme Země 1, Země 2, Země 3 až do 1000. My s vámi sdělujeme to, co dělá Bůh. Takže děláme to, co dělá vlastně Bůh. A Bůh dělá následující. A Bůh dělá následující. V определенный момент развития канала времени. V určitý moment rozvití času. Rozvoje času. On как бы дублирует канал. Jakoby duplikuje tento kanál. То есть он делает полную копию. Že dělá úplnou kopii. И затем эти два, уже два варианта. Takže to už jsou dvě varianty. А в этом-то канале времени, и в этом мы же с вами существуем. A vlastně my existujeme v obou těchto časových chodbách. И мы начинаем жить параллельно. Začínáme žít paralelně. Затем через некоторое время он опять раздваивает, дублирует. За nějaký čas zase duplikuje. И вот как мы на компьютере, мы копируем 1000 директорий одну и ту же программу, один и тот же файл. Stejně jako v počítači kopírujeme jeden příkaz až do 1000. Vezmeme vás jako příklad. Вот есть та самая программа. Вы есть этот программ. Я тебя сдублировал во все 1000 директорий. Скопировал сам вас до 1000 копий. А теперь во всех этих директориях я тебя запустил. Ты начал работать, ты родился. А во всех этих часовых ходбах сам вас створил. Но я делаю очень хитрый ход. А я делаю велице Zvláštní postup. Já měňuju skorost procesa v každé direktorii. Každou měním rychlost. Течение времени. Měním rychlost času. I grubo говоря, через час. Takže laicky řečeno za hodinu. Já smatruju, co происходит s tobou. Se podívám, co se s vámi stalo. Jaké ošibky ty совершаєш? Jaké chyby jste udělal? Бог, как говорит древний текст, Бог, как říká давний текст, он давно совершил некий переход. Kdysi dávno udělal takovýto přechod. И он
стал тем, кем все тебе представляют. Тело – это наша Вселенная. A vlastně udělal to, co, to, jak my si ho představujeme. To znamená, že udělal jakýsi systém vesmíru. I když on stal, jakmile se stal vesmírem, on neznaje, kuda on neví, kam se dostal. Это древний текст очень четко подчеркивает. A ten text pod... Для того, чтобы изучить природу, в которой он оказался, aby dokázal pochopit přírodu, kde se ocitl, он создает мириады собственных проекций. Программ. Vytváří miliony z vlastních projekcí nebo programů. A vy i являетесь jeho projekcemi. A vy jste vlastně jeho projekcemi. I teď через ваши глаза он наблюдает мир. Oči vnímá svět. В древнем Египте они не случайно подрисовывали глаза, глаз Ра и глаз Гора. Помните? Смотрит на вас через мои глаза. Это идея. Proto v dávném Egyptě zvýrazňovali oči, pravé bylo Ra a levé bylo Hora. Но если на вас или на меня через ваши глаза смотрит Бог. Ale jestli skrze vás na mě mluví, se dívá Bůh. Jak vás mohu udeřit do nosu? То есть я по сути дела стучу сам себя. Это великое знание. Vlastně, kdybych to udělal, tak se pravím sám. Таким образом, как только меняется скорость течения времени между двумя измерениями, образуется мембрана. Takže mezi těmito rozdílnými časovými rychlostmi se vytváří membrána. И эта мембрана, она проницаема. Je propustná tato membrána. Но важно в этом случае следующее понимание. Ale je důležité pochopit, что сейчас рядом с нами, že teď vedle nás, рядом с вами, с вами, есть такое измерение, je taková dimenze, где вы еще девочка, kde jste ještě děvčátko. А в другом измерении ты уже давно умер. A давно. В další dimenzi už ты давно умрел. Но я могу посмотреть, где ты родился. Ale můžu se podívat, kde jste se narodil. Rozumíte? А в другом измерении ваша бабушка еще девочка. A v druhé dimenzi, v další dimenzi je vaše babička ještě děvčátko. Это в нашем мире сейчас вы приходите к какому-нибудь экстрасенсу и говорите: "Посмотри, что там меня ждет в будущем". Vlastně dneska se jdete k nějakému senzibilovi a ptáte se ho, co mě čeká. Развитые цивилизации этими глупостями не занимаются. Rozvinuté civilizace se takovými hloupostmi nezabývaly. Они, грубо говоря, подходят к компьютеру, чик. Ага, смотрим. Так там все есть, вон он. Подивали там... се до почитача, а подивали се. А столько случаев. Есть. Что такое? It's okay. Se подивали, якобы подивали се, якобы до почитача, где се, где се народила, так. То есть, грубо говоря, если вы... Если вы владеете этой технологией, а для этого пирамиды и строились. Takže pokud máte možnost takovéto technologie a díky tomu se i stavěly pyramidy. То есть вот представьте, мы с вами как инопланетяне, высокоразвитая цивилизация. My jsme, představ si, že jsme mimozemská civilizace velice rozvinutá. Мы просто с вами как бы нажимаем кнопочку. Takže jako bychom раз, и мы с вами удержали на клавишу. И мы с вами несколько сот или тысяч лет назад в Теотиуакане смотрим, что там происходит. Se podíváme do minulosti, co se tam událo. Потом опять нажимаем кнопочку. Потом zase удержали на клавишу. И мы с вами опять в этом измерении. A zase jsme v této dimenzi. Не случайно у древних майя есть тексты, которые рассказывают о событиях, которые происходили 300 миллионов лет назад. Откуда им знать? Не náhodou в майском учении мовили о událостях, которые были 300 миллионов лет назад. Но если у вас есть инструмент,
pokud máte ten takovýto nástroj. Pyramida? Pyramida. То вы можете посмотреть, как там на самом деле проходила какая-то битва. Se můžete podívat, jakým způsobem vlastně probíhaly bitvy. А что там на самом деле было с нашими героями, с Иисусом Христом, со Сталином, на самом деле, что было? А co se ve skutečnosti stalo s našimi hrdiny? И что стоит за всей этой болтовнёй? А co vlastně je za veškerým tímto svinstvem? То есть вас уже никто не обманет. Takže už vás nikdo neobelže. Это настоящая сила. To je skutečná síla. Это именно по этой причине я и говорю. Например, русская православная церковь жутко выступает против пирамид. А právě proto vám tady říkám, že třeba ruská pravoslavná církev velice tvrdě vystupuje proti pyramidám. И если вы спросите любого папа, он всегда говорит: пирамиды это от бесов, от сатаны. Pokud byste se zeptali jakýhokoliv popa, tak vám řekne, že pyramidy jsou ďáblovo dílo. Но за последние 500 лет никто не построил больше пирамид, чем русская православная церковь. Ale za posledních 500 let nikdo nepostavil více pyramid jako ruská pravoslavná církev. Вопрос. Otázka. Вот так. Вот это чистая правда. To je čistá pravda. Я специально написал научную работу по этому поводу. Napsal jsem vědecké pojednání o tomto. И когда я закончил ее, я несколько озадачился. Я просто увидел, что пирамид так много, и как им удается при этом эту правду прятать. A byl jsem udiven, a když jsem tuto práci dokončil, kolik pyramid existuje a jak se tato pravda dokáže skrývat. Важно то, что как-то складывается так, что кто-то не хочет, чтобы люди знали правду. Vypadá to tak, jako kdyby někdo nechtěl, aby se lidi dozvěděli pravdu. И вами можно управлять легко. A dáte se vlastně velice lehce manipulovat. До тех пор, пока вы не знаете свою настоящую историю. До té doby, než poznáte pravdu. И вы можете получить к ней доступ. A vy k této pravdě můžete dostat přístup. И это была одна из основных причин, зачем строили пирамиды. Toto byl základní princip, proč se pyramidy stavěly. То есть они просто смотрели на прошлое, на будущее, которое происходит сейчас в параллельном измерении. Понял, в чем смысл? Právě proto se dívali на minulost a budoucnost, která procházela v tuto dobu v různých dimenzích. Поэтому сейчас вы начинаете лучше понимать, что значит нет прошлого, нет будущего. Все сейчас происходит. Takže teďka dokážete pochopit, proč neexistuje minulost a budoucnost. В каждом из этих измерений вы есть. V každé této dimenzi vy existujete. В том или ином теле. Buď to v tomto nebo v jiném těle. И теперь, если вы будете искать с собой контакт, если будете hledat se sebou kontakt, вы поймете, что значит дежавю. Pochopíte to, co znamená déjà vu. Потому что вы можете увидеть то, что с вами уже случилось в параллельной реальности. Jste schopni vidět, co se s vámi stalo v minulosti v paralelní dimenzi. И вы можете избежать кучу ошибок. Takže se můžete vyvarovat množství chyb. И может быть, вы увидите, что вам не надо садиться в этот поезд или в этот самолет. Takže poznáte, že není dobré nastupovat do tohoto vlaku nebo do tohoto letadla. И тогда вы останетесь живы. Zůstanete živí. На самом деле, когда мы говорим, люди говорят, у меня есть ангел-хранитель. Так как люди říkají, máme strážného anděla. Понимаете? Это вы же и есть. То есть вы сами. Потому что вы можете легко себя найти. Můžete se lehce najít. И себе помочь. A můžete si pomoct. То кого вы любите больше, чем себя родную? Да? Кого милуете víc než себе? Поэтому в первую очередь вы должны думать о себе. Takže v první řadě je důležité myslet na sebe. I když změníte k lůčemu změní se mír vokrůk vás. Jakmile se vy zlepšíte k lepšímu, tak se zlepší i svět kolem vás. Ustali? Chcete 5 minut přeryv? Stávku. OK, přeryv. Dávajte. Dávaj. Probably this is internet maybe. Přátelé, halo, můžu vás na chvilku unést pozornost. Já tady chci u příležitosti návštěvy Valery Uvarova.
Aha, pardon. Podávat. Aby to slyšeli i na záznamu, tak bych chtěl tady nabídnout od jednoho z účastníků úžasnou věc, pyramidy. Pyramidy. Jedný z pasitelů dělá pyramidy i předlagá je. Speciální pyramidy, protože tam je s věnováním nebo s napsaný s nápisem Valery Uvarov anatomie pyramid Praha 2018. Napísané, že to je to vaše čest. Anatomie pyramid Praha. Že není jenom jedna, ale samozřejmě jsou tady i pro vás a my jsme se, že je za symbolickou cenu 50 korun. Takže myslím si, že by mohlo být i s věnováním od Valeryho. Máme na akci. Следующую часть. Также дальше част. Я хотел бы начать очень важным соображением. Бы хотел зачитать главной представой. Каждый из вас. Каждый из вас. Думает о своем духовном развитии. Каждый из вас мысли на свой духовный развой. Вы собственно, пришли отчасти в эту жизнь именно для того, чтобы найти свой путь. Каждый из вас пришел в свет на свой духовный. И как все люди в этом мире, а как все люди на этом свете, вы делаете первые шаги, делаете первые кручки, в надежде на то, что вам удастся добиться хорошего результата. Первые кручки к тому в надежде, что се вам подари добить успеху. И вы для этого делаете все возможное. А прото делате всехно можное. Но истинное духовное развитие. Но, але оправдовый духовный развой. Оно предусматривает очень серьезные знания. Знамена. Специфическое познание. Потому что на пути духовного развития очень много подводных камней. На этой цесте огодне фальшивых каменов. И для того, чтобы избежать возможных негативных результатов. А абихом се гинули в негативним результатум. Надо для начала, и я советую познакомиться с тем, что об этом говорили древние тексты? Jednotné seznámit с тем, что писали в давних добах. Какие предупреждения были оставлены для потомков? Jaké varování byly napsány pro následující generace? Какие технологии использовались древними для эффективного духовного развития? Jaké nástroje, инструменты se používali pro dřívější духовный rozvoj? И вот эту часть мы посвятим очень важной теме. A tuto část posvětíme velice vážnému tématu. Эта тема касается контроля за онкологическими процессами. A tato část se bude zabývat kontrolou onkologických procesů. Потому что сразу хочу сказать в самом начале. A na začátku chci říct, что если вы проанализируете жизнь всех
самых известных, всем миром признанных учителей. A jestli budete analyzovat život všech nejznámějších učitelů, to vy zděláte jedno velmi vážné odkrytí. Tak si uvědomíte. Prakticky vše z nich umřeli od raka. Všichni tito lidé umřeli na rakovinu. Jak to může být? Jak je to možné? Já понимаю, v naší s vámi současné životě. Samozřejmě v této současné době. Когда у нас с вами настолько нервозная обстановка, в této стрессовой нервозной ситуации, очень стрессогенная, это очень стрессующий живот, то неудивительно, почему у нас начинаются эти процессы. Není диво, že tyto procesy u nás začínají. Но древний текст очень четко указывает. Давние тексты přesně určují, что на пути духовного развития вы не должны допускать ошибок. Že se nelze dopouštět chyb na cestě duchovního rozvoje. I для того, чтобы переступить границу смерти, abychom mohli přestoupit hranici smrti, необходимо вспомнить о принципе синхронизации. Je nutné si připomenout synchronizaci. Что наверху, co je nahoře, то и внизу. A co je dole. Помните этот принцип. Pamatujete tento princip. Это один из основных герметических принципов. To je jeden ze základních geometrických principů. Древний текст говорит о том, что ту энергию, которую вы получаете во время духовной работы, Dávné texty říkají, že tu energii, kterou přijímáte během duchovní práce, вы должны синхронизировать. Musíte synchronizovat s energetickou systémou Земли. S energetickým systémem Země. И для того, чтобы понять, о чем идет речь, abychom mohli porozumět, o čem mluvíme. Так, а почему не работает? Прошу прощения, сейчас мы посмотрим, что там происходит такое, почему у нас не перелистывается ничего. Так. Нет. Сейчас посмотрим. Да, сейчас должно, наверное, пойти. Да. О, отлично. Да. Мы с вами должны опять вспомнить, вернуться к тому, что этот мир построен по принципу дуальности. Musíme si uvědomit, přijít zase na začátek, že tento svět je vytvořen na principu duálnosti. To je, vše v tom míře postrojeno v rezultatě vzájemnodействí dvou potoků времени. Musíme si uvědomit, že tento svět je na základě působení dvou protichůdných časových toků. Когда человек, когда вы приходите в какую-нибудь школу духовного развития, а když přicházíte do jakékoliv školy duchovního rozvoje, учителя учат вас, как развить свою сенситивность. Учителя вас учат, как прохлубить вашу сенсибилиту. И постепенно развивая эту сенситивность, чувствительность, вы проходите первый уровень, второй уровень. A na základě tohoto učení se dostáváte na první, druhou, třetí úroveň senzibility. Vnímání. Когда вы, делая первое упражнение, вдруг начинаете чувствовать энергию между руками? Jeden z prvních úkolů je vnímání energie mezi rukami. Это означает, что ваша первая энергетическая оболочка, znamená, že vaše první energetické centrum, вошла в резонанс с первой энергетической оболочкой Земли. Začala rezonovat s první energetickým bodem Země. И любой человек, jakýkoliv člověk, он почувствовав этот результат, když pocítí tento výsledek, начинает двигаться дальше. Začíná postupovat dál. Увлеченно двигаться дальше. Začíná ho to
чим дал více zajímat. Затем по мере развития у человека появляются видения. В процессу тогото познání má видение. То есть вот эти голоса, эти видения появляются в тот момент, когда ваша вторая энергетическая оболочка синхронизируется со второй энергетической оболочкой Земли. А тито голоси, тито видения се начинают объявлять в хвиле, где се синхронизирует ваша друга энергетическая, другий энергетический бод с другим энергетическим бодом Земли. Вы можете сразу спросить, а что, собственно, зачем нам синхронизировать? А можете се зептать, проч бихом се мяли синхронизовать? Да потому что мы с вами не местные. Мы пришли сюда. Otázka je jednoduchá, protože nejsme odsud. И поэтому вам надо, это неграм не надо. Они прекрасно танцуют, прекрасные зубы, здоровое тело. Вам надо синхронизироваться. То třeba černoši nepotřebují, protože oni krásně tančí, krásně se smějí, mají krásné зубы, ale se potřebujete synchronizovat. Вы находитесь в рамках очень жестких условий. Вы се находите ве велице сложитих, крутих подмінках. И когда у вас возникают первые видения, человек начинает общаться там с Богом, Марией, Магдалина, Иисус Христос. Зачинате мить видение, зачинате коммуниковать с Иисусом, с Магдаленом. Со временем ваша третья энергетическая оболочка входит в резонанс с третьей энергетической оболочкой Земли. A začíná, to znamená, že začíná vaše třetí, váš třetí energetický bod začíná se synchronizovat s třetím bodem Země. Сразу после этого у человека начинается рак. A hned poté se u člověka začíná rozvíjet rakovina. A v čem problém? Kde je ten problém? Потому что когда вы начинаете медитировать, jakmile začínáte meditovat, и вы почувствовали, как пошла энергия. А начинаете чувствовать энергии. Пошли в теле вибрации. Начинает в теле, тело начинает вибровать. Ваше внутреннее биологическое время замедляется. Ваши биологические часы спомалуют. Ну, через минуту вдруг звонок по телефону, либо ребенок заплакал. No a najednou se objeví vnější podnět, třeba telefonát, že se něco stalo s dítětem. Все равно по любой причине вы выходите из медитации. A z jakéhokoliv důvodu z meditace vyjdete. Ваша иммунная система тут же старается все вернуть в прежнее положение, как это было до начала медитации. A váš imunitní systém snaží vrátit do původního bodu před začátkem meditace. Потому что для иммунной системы ваше положение оно нормальное. Protože pro váš imunitní systém tento stávající stav je přirozený. Поэтому когда вы в медитации вдруг замедляете время, a jakmile během meditace zpomalujete čas, иммунная система сопротивляется, это не нравится. Imunitní systém to nechápe a brání se. A она тут же возвращает. No a po skončení meditace se hnedka vrací. A теперь начинается самое главное. A teď začíná to hlavní. Вы то замедлили, ускорили. Takže zpomalujete, zrychlujete. Замедлили, ускорили. И так много-много раз. У кого-то 500 раз, у кого-то 1000 раз. Но в какой-то момент... Někdo tohle to opakuje 100krát, 1000krát. Но в какой-то момент... В nějakém моменту... Иммунная система как бы ускоряет время до нормы. В иммунитный систем урыхли до нормального ставу. Но не останавливается, а начинает ускорять дальше. Ale zastaví se a zrychluje dál. Время, скорость деления клетки увеличивается. V dělení buněk v těle se zrychluje. A nekontrolujeme dělení klietky v medicíně nazývá rak. A nekontrolované dělení buněk v těle se rozumí rakovina. I вот для того, чтобы этого не произошло, a aby se toto nestalo, вы не должны делать вот этой самой основной ошибки. Není možné dělat základní chybu. А в чем ошибка? A kde ta chyba je, v čem spočívá? Да в том, что когда вы приходите в этот мир и вас учат чему-то. Že to, jakmile vejdete do tohoto světa, kterému vás učí. Как в детском саде, как в школе, так и на курсах.
Jakkoliv je to třeba mateřská školka, základní škola nebo na kurzech. Вы сначала достигаете первого уровня энергетических возможностей. За начало достигнете этой первой уровня в энергетическом. Потом второй, потом третий. Потом друга, третий. И вот в этом-то и ошибка. А то-то это хиба. Первый, второй и третий надо синхронизировать по очереди одновременно. Не можно это первый синхронизировать поступне, але на одном. И вот в этом случае онкологии не приходит. А в том-то případě онкологические проблемы не настаивай. То есть вы, как говорит текст древний, переступаете границу смерти. Также в том-то případě, как мовит давние списи, преступуете границы смерти. И именно для этой цели древние и строили пирамиды. А právě за тímto účelem se budovali pyramidy. Пирамида синхронизирует 7 оболочек человека с 7 оболочками Земли одновременно. Vlastně pyramidy synchronizují všech 7 energetických bodů najednou. Потому они с энергетическими бодами Земли. Почему они и воплощают в себе, видите, вот эту 7-уровневую систему? Vlastně в собі mají в целую туто 7-бодову систему. Но помимо этого, они активно использовали вот так называемые жезлы Гора. Мимо то používали и тари тито звездные. Жезлы Гора. А жезла Гора? Гора. Жезла. Ано, pardon, omlouvám se. Потому что этот инструмент делал самую главную работу. Тento настрой делал с главной працей. Для того, чтобы построить пирамиду, нужно много лет и много денег. Aby se mohla postavit pyramida, bylo nutné hodně času a peněz. A вот это достаточно доступный инструмент. A toto je velice dostupný nástroj. Я думаю, что все вы знаете и видели, что все скульптуры фараонов, они держат в руках вот эти жезлы. Jak jste si mohli všimnout, všechny na sochy faraonů drží tato žezla v ruce. Предмет высочайшей значимости. A toto byl předmět veliké důležitosti. Они понимали прекрасно, что они еще вернутся на землю. Они хапали, что се еще на земле врати. Но они должны помнить это знание. Але мусели ведели, что си то муси запамятовать. Нужен некий стимулятор, некий триггер. Мусели быть некий спущеч, некий стимулятор. И для этого они создавали всевозможные фигуры, рисунки, скульптуры для того, чтобы в какой-то момент вдруг раз и включилось. Proto byly stěny popsané různými nákresy, sochami, aby v určitý moment se všechno vrátilo. Вот эти жезлы, они синхронизируют первые 3 оболочки человека с 3 земли. Tyto žezla představují první 3 energetické úrovně. Именно поэтому этот инструмент задумывался и использовался как инструмент для профилактики онкологии. А právě tento nástroj byl jakási prevence proti onkologickým problémům. Но при этом, когда вы берете жезлы в руки, a jakmile berete tyto žezla do ruky, они, жезлы, через руки стимулируют гипоталамо-гипофизарную систему. Так tyto žezla stimulují hypotalamus. Они синхронизируют, они сакру. Стимулují сакрální část. Но одновременно они использовали еще очень хитрые стельки металлические, видите такие? А потом еще používali tyto kovové předměty. Вложки. Вложки. Это тоже, да? Да вот они. Jo, to jsou ty vložky. Это древнеегипетские. To jsou dávné egyptské. Это то, что мы воспроизвели сейчас. To je to, co vyrábíme teď. Они эти вложки, они стимулируют первую чакру. Tyto vložky stimulují první čakru. То есть стельки стимулируют первую, takže жезлы vložky, 7. Vložky stimulují první, жезла 7. Это как плюс и минус. Jakoby minus. Сразу вдоль позвоночника páteři идет энергетический, как ток. Сразу je to jakoby энергетический ток. И активизируется кровообращение. Stimuluje se крывный обех, pardon. А состояние позвоночника в Древнем Египте играло решающую роль.
Páteř hrála v dávném Egyptě jednu z důležitějších rolí. Именно поэтому, как я уже сказал, древние использовали не просто какую-то медитацию, они использовали инструменты для синхронизации. Proto v dávných dobách nemeditovali prostě jen tak, ale meditovali pomocí nástrojů. И вот тут я показываю, что принцип синхронизации семь энергетических оболочек Земли, человека, пирамиды. И вот это позволяло контролировать течение онкологического процесса. Takže všechny tyto postupy a synchronizace byla jakási prevence proti onkologickým problémům. Здесь я даю список научных институтов и академий, где проводились исследования воздействия поля пирамиды на объекты живой и неживой природы. Tohle je seznam vědeckých objektů, kteří zkoumali tyto vlivy jak na živých, tak neživých objektech. И вот все эти эксперименты, они дали абсолютно колоссальный результат. Všechny tyto pokusy dali zajímavý výsledek. У нас сколько времени еще есть? Или мне, если времени мало, то тогда я пойду дальше, потому что это времени достаточно, да? Вот одно исследование, вот это, оно проводилось как раз в институте Мечникова. Jeden z těchto výzkumů se dělal v institutu Mečníkova. И это был эксперимент с иммунореактивностью, на иммунореактивность живого организма. A byl to experiment, pokus na reakci imunitního systému. Смысл эксперимента был в следующем. Подстата эксперименту. Брали несколько групп мышей. Было несколько скупин мыши. Некой группы помещались внутрь пирамиды. Несколько тех, кто скупин уместили до пирамид. А контрольная группа находилась по стороне. Контрольная скупина была мо. И через некоторое время за некий час этим мышам вводили дозу сальмонеллы тифи муриум. Это разновидность бактерии. A potom do obou kontrolních vzorků zavedli bakterii Salmonelli. Salmonella tifimurium, она в состоянии убить любую мышку при наличии буквально одной-двух клеток. Tato bakterie dokáže zabít jakoukoliv myš už v rozdělení dvou buněk. И вот эксперимент проводился с двумя концентрациями. A tento experiment se prováděl se dvěmi koncentracemi. Nazveme tak střední koncentrace. Ta střední koncentrace. Která v tom případě ubíjí životné v любом. Která v jakýmkoliv případě živý organismus zabíjí. Среди тех мышей, которые находились в пирамиде. Tak mezi myšemi. Které byly v pyramidě, выжило 60% мышей. Přežilo 60% myší. Но когда ввели совершенно мощную, а по сути убийственную дозу, очень большую дозу, pokud dali velkou dávku smrtelnou, выжило 40%. Přežilo 40%. Но ученые, когда получили этот результат, они были ошарашены. Вědci tím byli zaskočeni. Потому что не было никакого внешнего влияния, только пирамида. Потому что не был жадный внешний влив пуха пирамида. И они были вынуждены сделать вывод о том, что пирамида обладает очень мощным иммуномодулирующим эффектом. А мусили узнать, что пирамида ма великий иммунитный учинок. Вот друг там же в этом институте проводился еще один эксперимент. В том самом институте се проведел еще один покус. То есть мышам вводили канцерогены. Že myším zavedli karcinogen. То есть мыши в экспериментальной группе пили воду, которая находилась в пирамиде. Jedna část myší pila vodu, která byla z pyramidy. А контрольная группа обычную воду пила. A druhá část normální vodu. И вот эксперимент показал, что возможность появления опухолей злокачественных в мышах, которые были и которые пили пирамиду, значительно меньше, чем в контрольной
A výsledek byl, že myši, které pily vodu z pyramidy, tak výskyt rakoviny, výskyt nádoru byl daleko menší než u myší, které pily obyčejnou vodu. Этот эксперимент показал, что пирамида и вода, которая экспонирована в пирамиде, обладает мощным антираковым воздействием. Также результат был такой, что ать вода, либо самотная пирамида, ма великий противораковиновый учинок. В Академии наук России эксперименты проводились в течение 25 лет. Tyto výzkumy byly v Rusku prováděny během 25 let. I byl получен абсолютно однозначный результат. Byl jednoznačný výsledek, který говорил о том, что пирамиды обладают удивительными свойствами. Že pyramida má výjimečné vlastnosti. И что они могут быть применены в разного рода технологии. A můžou být aplikovány do různých technologií. Не только в медицине. Nejenom v lékařství. A fyziky, chemii i botaniky i druhých nauk. Takže i v ostatních vědách jako biologie, fyzika, chemie. No, my сейчас сегодня поговорим с вами о том, что мы можем извлечь полезного для себя в нашей повседневной жизни. My se teďka zaměříme na to, co můžeme udělat v našem dnešním všedním životě. И вот эксперименты, в том числе и древние тексты, говорят о том, výsledky i dávné texty mluví o tom, že energie pyramid vlivuje na dlouholetí. Že energie pyramid má vliv na dlouhověkost. I действительно v древности. A opravdu v dávných dobách. Pyramidy stavěly для замедления процессов старения. Se pyramidy stavěly i na zpomalení stárnutí. V древнешумерских textech. В давних сумерских текстах такие города, где строили пирамиды и особого рода храмовые сооружения, в местах, где были поставлены пирамиды и храмовые комплексы, их называли Тильмун. Се называли Тальмун. В переводе это означает земля жизни. То се перекладывает как земля живота. То есть смысл Тильмуна в том, что выбирается определенное место. Смысл этих термонов есть, что се выбира специфическое место. Анализируется энергетика этого места. Анализируется энергетика того места. И потом на особых местах ставятся пирамиды. А на специальных местах се ставят пирамиды. Отражатели всевозможные. Разные рефлекторы. Стеллы. В общем, энергетические устройства. Просто энергетические комплексы. И таким образом можно создать эффект консервации течения внутреннего биологического времени. А тем-то способом се да законсервовать внутренний биологический процесс. И древний шумерский текст говорит о том, что тем редким людям, которым посчастливилось оказаться в Тильмуне, a v dávné sumerské texty vypovídají o tom, že lidem, kterým se poštěstilo být v těchto komplexech, они получали бессмертие. Были несмертельны. Тильмун строился богами. Тильмун был поставлен боги. То есть это было то время, когда ваши предки, марсиане, пришли на Землю. То было в добах, где ваши предцы, пришли на Землю. Но в силу того, что они были энергетически гораздо более развиты, чем земляне, чем вы, потому что были далеко более развиты, чем мы, и их очень сильная энергетика могла простимулировать начало онкологического заболевания, онкологического процесса. Их энергетика могла стимулировать онкологические проблемы. Они предпочитали жить в стороне. Proto давали предпочтение жить в устрани. И потом еще одно очень важное замечание. А потом еще дальше дулежитый познаток. Древний текст говорит о том, что марсиане жили очень долго. Давние тексты говорят о том, что марсиане жили очень долго. Речь идет не о сотнях лет, речь идет о тысячах лет. Не речь о сотнях лет, а о тысячах лет.
И жили они так долго именно потому, что у себя на Марсе они организовывали специальные тельмуны, зоны вот такие энергетические. А те долговекости досягли того, что на Марсе жили в тех тельмунах. Но те экспедиции, которые приходили сюда, Ale ty expedice, které přilétali sem, они как бы выходили из зоны своих тельмунов. Вышли ze зоны působení своих тельмунов. Организм человека, любого человека, устроен так, что как только вы вышли из тельмуна, через две недели ситуация внутренняя у вас меняется. А биология якогоколи человека приспособлена, что якмиле выйдете ze своего тельмуна, так се виразно мени. И именно для того, чтобы здесь на Земле находиться в правильных энергетических условиях, они строили тельмун на Земле. А праве про то, аби не вышли ze своих энергетических тельмунов, ставили тито тельмуны изда на Земле. И вот этот как раз древний текст и рассказывает о тех людях, кому посчастливилось оказаться на территории тельмуна. А давние тексты млуви о тех, которым се посчастило быть в тихто тельмунах. Потому что энергетически тельмун, он как бы гармонизировал два потока времени в человеке. Тенто энергетический тельмун синхронизовал два энергетические проуды в теле. И как только вы сгармонизировали инь-янь, якмиле се то гармонизовало, или бака, сразу наступает эффект консервации течения времени. Наступает эффект консервации. И если время законсервировалось, вы можете жить 100 лет, 200 лет, 300 лет, 1000 лет, с вами ничего не будет. Якмиле се час законсервует тимто способом, можете жить 1000 лет. Но если вы вышли из тельмуна, но якмиле выйдете с тогото тельмуну, через две недели процесс деградации начинается. За два тидни процесс деградации начина. А почему? Проч. Земля-то не родная вам. Протоже земля не ваша родная. Как и марсианам. Стене как марсианам. Поэтому вам приходится создавать здесь специальные системы. Праве прото е нутне, абисте витварили специальные области. Вы сейчас эти системы не создаете? Течка в то сучасной добе се не витвари. Нет, поэтому живете коротко. Прото живете кратце. А будете создавать, будете жить долго. А если витворите, будете жить долго. Выбирайте. Vyberte si. Ještě jedna příčina, po které строились pyramidy. Ještě jeden důvod, proč se pyramidy stavěly. Это контроль за сейсмической активностью Земли. Byla kontrola seismické aktivity Země. У планеты Земля есть три основных зоны. Jsou tři zóny. Вот это вот мы называем поясом относительной нестабильности. Это зона, которая относительная, стабильная. Более или менее. Относительно, так. Которая припустная уровень сейсмической нестабильности. Вот красная зона – это уровень высокой энергетической нестабильности, сейсмической нестабильности. Червена зона – это высокая уровень сейсмической нестабилити. И вот обратите внимание, что сейчас, в тот период, когда Солнце активизируется, а в современной доме, когда активируется Солнце, именно вот в этих зонах и начинается особого рода изменения, то есть это землетрясения, это пожары, климатические изменения, именно в них. Вот здесь относительно, а вот в этой зоне очень сильно. Обратите внимание, Испания, Европа, Греция, все здесь. Тут можете видеть, власне, та припустная уровень, а та неприпустная, что на základе солнечной активности се потом ставят разные землетрясения и катастрофы. В восточной традиции, западней, východní традиции, когда человек заболевает, když человек умоцни, он приходит к монаху, а монах ставит ему иголочки на тело. Прихází к мнихове, который ему аппликує jehly. В особые акупунктурные точки. Ве специальні акупунктурні боди. Так и пирамиды ставили в особые акупунктурные точки. Так и пирамиды были ставлены в специальных акупунктурных бодах. Мы с вами уже видели фотографии. Как только пирамида ставлена на специальную зону, появляется энергия.
kapitolu. Jakmile je postavená pyramida, můžeme vidět energetický sloup. I вот в России byl получен очень интересный результат. В Rusku dosáhli zajímavého výsledku. С помощью военных радарных систем. За помощью военных радарных систем. Сканировалась территория, где стояла пирамида. Se skenovaly oblasti, kde stála pyramida. Сканирование происходило на расстоянии 60 километров. Toto měření bylo v rozsahu 60 kilometrů. И вот смотрите, на экране радара видит этот вот столб над пирамидой. A jak můžete vidět na snímku z radaru, je vidět tento energetický sloup. Интересно то, что глазами вы этот столб не видите. Pouhým okem tento sloup vidět není. Но для радарной системы, для электромагнитного сигнала, он непроницаем. Ale pro elektromagnetické záření je tento sloup neprostupný. Вот эта фотография была сделана той самой пирамиды. Tato fotka je z té samé pyramidy. Фотографию сделали на расстоянии 40 километров от пирамиды. Byla na vzdálenosti 40 kilometrů. Это было глубокой ночью. Bylo to v hluboké noci. Никаких фонарей, полная темнота. Úplná tma, žádné reflektory. Взяли очень старый фотоаппарат. Vzali velmi starý fotoaparát. Старые, если вы помните, фотоаппараты вот такие, они имеют короткий фокус. Tyto staré fotoaparáty mají malou ohniskovou vzdálenost. И вот этот аппарат позволяет увидеть вот такой энергетический луч. A tento, díky tomuto fotoaparátu je možno zachytit tento sloup. И вот этот вот энергетический луч, когда он идет наверх, a tento paprsek, který jde navrch, тут же по принципу инь-янь бока появляется луч, который идет вниз из пирамиды в землю. На základе инь-янь se потом vrací zpátky до земли. Действует энергетически точно так же, как иголочка воздействует на акупунктурную точку тела. A působí vlastně tím samým způsobem, jako děla v акупунктурním bodě. Это целиком принцип антропоподобия работает здесь. Je to na lidské podobenství. Безусловно, что эта система, она работает не абсолютно, не на 100%. Tento systém samozřejmě nepracuje na 100%. Но она способна в значительной мере понизить напряжение внутри коры земли. Ale je schopná snížit napětí v zemské kůře. Как бы снять избыточный заряд, который образуется при трении пород земли. Vlastně odnímá přebytek energie. И обратите внимание, что по какой-то странной причине. A podívejte se, že z nějakého zajímavého důvodu. Все комплексы пирамид древности построены в зоне сейсмической, повышенной сейсмической активности. Všechny komplexy pyramid jsou postaveny v té červené zóně seismické aktivity. U любого обычного специалиста это вызовет неоднозначную реакцию. U jakéhokoliv specialisty to vzbudí jednoznačnou reakci. Ученый скажет, древние были сумасшедшие, они не понимали, что они делали. Vědec řekne, to byli blázni, kteří nevěděli, co dělají. Они как раз очень хорошо понимали, что делали. И поэтому строили именно в этой зоне, чтобы как-то контролировать сейсмическую. Právě proto stavěli tady, aby mohli kontrolovat seismickou aktivitu. Ještě jeden důvod. Строились пирамиды. Proč se stavěli pyramidy? Это очень важный процесс. Это velice důležitý процесс, который сегодня мы можем назвать коррекция биоэнергетической и билатеральной асимметрии. Мы можем назвать регуляция биологической энергии и билатеральной асимметрии. Билатеральная, это значит по мозгу и по позвоночнику. Билатеральный знамена мозг и падеж. Что это такое? Что это знамена? Если мы с вами чисто гипотетически взят, представим, представьте себе, вот
организм человека. Людский организм. Его энергетическую систему. Его энергетический систем. Как, вот, скажем, колоду карт. Это как баличек карет. И вот если мы из этой колоды карт вынимаем первую карту, первую энергетическую оболочку, раскинули. Když vyjmeme první kartu, první energetický bod. Что мы в ней увидим? Co v ní vidíme? Точную копию сосудистой системы. Цевního системы. Но на энергетическом уровне это и есть система энергетических аналогов. Ale na, z energetického hlediska je to schéma energetických kanálů. То есть схема энергетических каналов – это энергетический кокатилет. Vlastně energetická kostra těla. И когда человек формируется, a jak člověk dospívá a roste, биологические ткани, они ставят энергетический лет. Биологическая ткань энергетическая, тут энергетическую сосудистую систему. В будничный развой. И если сосуд несет кровь со всеми ее составляющими, а если эти каналы обсахуют животодарную тектину, то энергетический канал, это он вибрирует. A energetický kanál vibruje. И канал, он представляет из себя достаточно сложно разветвленную систему. Это очень сложный разветвленный систем. Это значит, что вот этот каналчик вибрирует с одной частотой. Tento канал вибрує на одной уровне фреквенции. Это вот с другой частотой. Tento zase на иной фреквенции. Это третий и так далее. А так далее поступно. Вибрируя энергетический канал, энергия влияет на биологическую жидкость. Takže veškeré tyto vibrace ovlivňují energetickou tekutinu. И вот именно за счет этого механизма и происходит влияние на кровь. Toto všechno ovlivňuje krev. На течение метаболических процессов. На metabolické procesy. На поведение гормональной системы. На гормональной системе. Это сложнейший, важнейший механизм в жизни человека. Это ten nejsložitější a nejdůležitější sem v těle. И вот эта схема или вот сеть энергоканалов должна быть абсолютно точно совмещена с сосудистой системой. Tento energetický systém by měl být přesně, by měl přesně kopírovat цевний систем. Но существует целый ряд причин, але екзистує ряд причин, по которой это может быть нервоз, это может быть травма. Díky kterým může to být jak stres, úraz nebo cokoliv jiného. Вот эта карта энергоканалы, они не смещаются относительно сосудистой системы. Zapříčinuje to, že ta karta nekopíruje přesně cévní systém. I вот это приводит к очень тяжелым последствиям. A to zapříčinuje velice závažné problémy. Тут я очень просто нарисовал, показал, что вот это было так, а стало вот так. Tady je to vidět, jak to bylo předtím a potom. Очень важно, что когда человек приходит к специалисту по китайской медицине, když člověk přijde k východoazijskému lékaři. I vy vidíte na stěně visit karta energetických kanálů. A vidíte na stěně mapu energetických kanálů. Даже многие специалисты по китайской медицине не понимают, что эта карта действительно только для здорового человека. I mnoho těchto čínských léčitelů nechápe, že toto je mapa zdravého člověka. No, jak только начинается какое-то заболевание, тем более серьезное. Jakmile začínají nějaké zdravotní problémy, zvláště závažné. Все начинается как раз с появления асимметрии. Začíná s asymetrie. И когда специалист ставит иголку
po этой карте, jakmile jehličku zapíchne na základě této mapy, a kanál to už smístilse. Ten kanál už je vlastně v jiném místě. Málo toho, že vy nepopadáte v kanál. Tak nejenom to, že se netrefíte. Vy ještě i usugubujete bolesti. A ještě ke všemu prohlubujete nebo prohlubujete to onemocnění. I вот именно для того, чтобы изменить систему к лучшему. A tak, abychom změnili tento systém k lepšímu. Древние использовали пирамиды. Dřív používali pyramidy. Как вы понимаете, на уровне современной технологии. Jak můžete sami rozumět na úrovni dnešních technologií. My nemůžeme kontrolovat положение энергетической системы. Как мы ее будем стягивать? Не можем спецификовать эту энергетическую схему. Испортить мы можем. Jako zkazit ji můžeme. А восстановить нет. Ale obnovit ne. И вот древние нам оставили очень интересное послание. A naši předkové nám nechali důležité poselství. Вот это имеет отношение, вот эти рисунки, как раз к технологии коррекции билатеральной и биоэнергетической асимметрии. А tento obrázek nám určuje vážný důležitý instrument k synchronizaci bilaterální energie. Вот это так называемый столб джет. Джет. Toto je sloup jet. В египетской традиции его называют позвоночник Осириса. V egyptské mytologii se nazývá páteře Osirisa. My s vámi potom ještě pogovoríme o tom, kdo takový Osiris. Potom si ještě řekneme, kdo to je takový Osiris. No, vážně, že Osiris je to člověk s božskými schopnostmi. Ale hlavní je, že Osiris je člověk s božskými schopnostmi. I tu pokázáno, že božský člověk должен mít pozvanočník, s kterým vše v pořádku. A tady je ukázáno, že božský člověk musí mít páteř v pořádku. Через позвоночник проходит энергетический поток. Skrz páteř prochází energetický kanál. И над головой находится вот этот вот солнце Ра. A nad ním je slunce takzvané Ра. Если мы с вами посмотрим на энергетический поток, который выходит из головы человека, když se podíváme na energetický proud, který vychází z hlavy, у него есть фокусная зона. Je tam soustředěná zóna. Она находится ориентировочно на расстоянии 10-15 сантиметров над головой. Je asi 10-15 сантиметров над головой. И это шар. Je to tato koule. Обратите внимание на руки. Všimněte si rukou. Вот на этом изображении. Tady na tomto zobrazení. Показано, что технология, она как бы имеет место в некой пирамиде. Je vidět, že je to uprostřed nějaké pyramidy. Je to очень любопытный. To je text. Velice zajímavý text. Египтологи говорят, это какой-то вот мистический такой текст, неизвестный текст, о чем он совершенно непонятно. My египтологи považují toto za mystické a neznají vlastně přesný význam. No. Прочесть его вы можете совершенно легко. Но, але вы его можете прочесть очень легко. Ну, во-первых, о чем идет речь? О том, что коррекция билатеральной асимметрии, она делает удивительные вещи. Коррекция билатеральной асимметрии делает заимовые вещи. Резко возрастает энергетическая активность человека. Взруста энергетическая активита человека. Сперма, который попадает на голову человека. Сперма, которая допадá на голову человека. Это означает, что энергия дает человеку жизнь. Знамена, что энергия дает человеку живот. Божественную. Божскую. Он держит руку вот так. А руку держит так? Знаете, что это означает? Видите, что это знамена? Человек начинает изрекать божественные истины. Člověk si začíná uvědomovat božskou přítomnost. A kdo mu dává božskou istinu? Kdo mu to dává, toto božskou? Вот это символ Бога Ра. Бог Ра. Toto je symbol Boha Ra. Вкладывает в рот человека. Ten ji dává do úst člověku. Vidíte, až očividná věc, совершенно. Je to dvůch mnění být nemůže. Druhý význam být nemůže. I вот эту
Вот этот текст вы можете увидеть во многих местах. А tento текст можете видеть на местах. Видите, вот это и есть символ энергетической оболочки, энергетического канала, идущего из головы человека. Символ энергетического схема. Вот другое изображение. Обратите внимание, что вот эта фигура, я вам сразу скажу, о чем идет речь здесь. Вот эта фигура желтого цвета. Эта фигура желта. Она имеет форму человека. Ма форму человека. Но желтый цвет говорит о том, что это солнце. Але жлудава говорит о том, что это солнце. Дающая жизнь. Которая дава живот. На этом рисунке не очень хорошо видно, но я вам скажу, вот через третью, видите, через третью идет линия. Není to dobře vidět, ale tady tato třetí linie. Третья чакра – это третья орбита. Třetí чакра je třetí soudce. На этой орбите? Pardon, oběhu. А третья орбита – это орбита Земли. Je objekt Země. Есть планета. Je tam planeta. Солнце смотрит на нас. A slunce se dívá na nás. Это Земля. Toto je Země. На этой орбите за Солнцем еще одна планета. А за Солнцем еще одна планета. И там живут ваши предки. А там живут наши предки. Кто ушел с Марса сразу перед катастрофой? Те, которые пришли с Марса по катастрофе. Но важно не это. Важно, о чем говорится. Обратите внимание. Но důležité je. То же самое. Энергетические оболочки. Вот они. Та сама энергетическое поле. Система едина. Je stejná. И вот если все эти факторы všechny tyto faktory jsou pochopeny. Člověk vchodí v pyramidu. Člověk vejde v pyramidu. I on tam, po suti, dělá v té pyramidě dělá dostatečně prosté upražnění. A udělá tam velice jednoduché cvičení. Вот это упражнение, вот оно. Toto je to cvičení. Vy vstajete v centru pyramidy. Postavíte se do centra pyramidy. Já prováděl tento experiment, znám, jak to funguje. Sám jsem ho prováděl, takže vím, jak to funguje. Rozslabili se. Uvolníte se. A potom představujete si, že vy pyramida. A představujete si, že vy jste pyramida. Вот, вот эта пирамида высокий как пирамида. Stejně vysoká pyramida. A potom vy dáte si myšlenkovou komandu. A dáváte si myšlenkový příkaz. Ruky должны пойти через стороны. Руки должны идти до стороны. Вот так. Вот основное движение. Toto je základní pohyb. Оно должно делаться медленно. Je to potřeba dělat pomalu. В течение 10-15 минут. Během 10-15 минут. Вы поднимаете руки. Zvedáte ruce. Через стороны. Stranou. И вот, когда я делал это первый раз. Když jsem to dělal poprvé. Я вот руки, так, я делал с закрытыми глазами. Делал сам то с закрытыми глазами, да? Вот когда руки мои поднялись сюда, а я когда с уровнем, я человек интересующийся. Так посмотрел на руки. Подивился на руки. И ахнул. А я руки были вот здесь. А руки смотрели. Знаете? Но я-то поднял их сюда. Я же чувствую, что я их поднял. Я сам чувствовал, что сам я сведал аж сам. А что я поднял? А что сам сведнул тогда? Энергетическое К. Энергетические руки я поднял. Я сам сведнул, власне, энергетическое руки. Вот вам и асимметрия. Вот физическая, то а это, вот энергетическая. То это асимметрия физическая, а энергетическая. Затем вы руки поднимаете выше. Потом сведаете руки еще выше. И вот в этом месте вы вдруг ощущаете плотный шар. A v těchto místech začínáte Plotný. Cítit obrovskou kouli. Вот он, вот она. О, я даже tady, чувствую. Вот tady, он, ho, tady ho cítíte. Вот он здесь. И затем происходит следующее движение. Вот оно. A následuje další pohyb. Когда вы это сделали, вы руки опускаете, а потом затем вы медленно, медленно начинаете носить вот этот поток на чакру. Потом на голову, вы как бы делаете мостик. Вот он. Потом, мостик. Потом припажите, а цитите, что энергия приходит на дальше и дальше чакру. Если человек это не может сделать, мы обычно подходим так, спину подставляем, и человек ложится. Pokud to nejste schopni udělat сами, так někdo další přistoupí a vlastně se položíte на него. Когда это упражнение было сделано? Jakmile toto cvičení je готово. Мы вышли из пирамиды.
Jsme vyšli z pyramidy. И вернулись в пирамиду через 20 минут. A vrátili jsme se tam za 20 minut. И я сделал то же самое. A udělal jsem to samé. Я поднял медленно понял руки Zvednul вот сюда. Zvednul jsem pomalu ruce. Когда глянул, у меня руки были здесь. A když jsem se podíval, měl jsem ruce i tam. Synchronizovali. Takže se synchronizace Znáte? Proběhla. Rozumíte? A состояние внутри было такое, что я, по-моему, из космоса вернулся, такое легкость такая, понимаете? A měl jsem takovou velice pocit lehkosti. Легкости весмирного пуциту. То есть для духовного развития человека коррекция билатеральной асимметрии играет решающую роль. Также про познание, небо про духовный развой, є билатеральная синхронизация велице důležitá. И опять мы с вами возвращаемся к самой главной проблеме. А вратимся к тому первотнему проблему. Вы не родные здесь. Же вы не сте отсут. Вас постоянно будет вышибать из нормального состояния. Неустале се будете вас то будет давать до иного положения. Но у фараонов, так как говорит древний текст, у них была божественная кровь. Их прапрапрадцы были с Марса. Ваша генетика. Але фараони, так как се писало, были божского původу, стейне как вы. Они должны были делать коррекцию 4 раза в год. Они были нуцени, небо потребовали делать эту синхронизацию 4 раз за рок. И когда вы смотрите сверху на пирамиду Хеопса, когда се диваете сверху на Хеопсову пирамиду, вы видите, что там есть основная дорога. Видите там základní cestu. Через Сфинкс она показывает точно на восток. A skrze Сфингу указує прямо на východ. Потом есть дорога, как бы вот на самое южное положение, самое северное, это как бы солнцестояние. Потом солнцестояние северное, зимнее, летнее, равноденствие. Потом jsou další směry на северní a jižní a на rovnodennost. А что эти дороги показывают? Что эти цесты указывают? Они говорили жрецу, у которого не было калькулятора. Указывали нормальному обывателю, который не имел жадную калькулачку. Он просто приходил, вставал возле пирамиды. Пришел, стопнул себе вдоль пирамиды. Открыл вдоль дороги. Подивался по цесте. Солнце в конце дороги. Солнце на конце цесты. Давай в пирамиду. Дем до пирамиды. Делать коррекцию. Там уделаем коррекции. Когда все ушло, они не ходят в пирамиду. Якмеле солнце зайде, уж не вниз. Когда солнце подошло к другой дороге, там в конце. Když солнце є на другой стороне. Он быстренько гонца шлет к фараону. Давай в пирамиду. Заволал рихле фараона, пойди рихле до пирамиды. И вот таким образом они работали. Таким способом працювали. Понятно? Розумієте? Вопросы есть? Маєте якісь дотази? Вот. Мои сладки. Это то, что в глубокой древности делалось, но мы про это забыли. Тогда то все всё делало в давних добах, а мы на это запомнили. Вот для того, чтобы в самое ближайшее время нам создать поколение детей абсолютно других способностей. Abychom byli schopni vytvořit pokolení dětí, které budou mít mimořádné schopnosti. My должны учесть опыт древних. Musíme navázat na zkušenosti dávných věků. Чтобы ребенок имел необычное здоровье. Aby děti měly pevné zdraví. Очень высокий уровень духовности. Высокий духовный уровень. Очень высокий уровень сознания. Высокий уровень познания. Он должен быть зачат в определенный момент. Je důležité, aby byl počat v určitém momentu. У любой женщины у каждой жены есть максимум 5 дней в году. Je pouze 5 дней в roce. Когда вы можете зачать гениального ребенка. Где можете почать гениальное дитя. Это не означает, что вы должны заниматься сексом 5 дней в году. Это, samozřejmě, не знамена, что маете сексовать только 5 дней в году. Мы говорим о зачатии ребенка. А мы о початии дитя. У некоторых женщин бывает такой год, что и такого одного дня нет. Бывают роки, где жена не имеет ни один такой день. Надо учесть циклы
Солнце. Musíme vzít v potaz sluneční cykly. Cykly luny. Měsíční cykly. Váš menstruační cykl. Menstruační cyklus. I celý řad různých cyklů. I další řadu cyklů. I тогда вы получаете точную дату. A takto získáte přesné datum. Когда вы можете зачать ребенка, и этот ребенок будет с очень необычными способностями. A při určité datum, kdy můžete počítat dítě s neobyčejnými schopnostmi. И если у вас еще появится возможность зачать ребенка в пирамиде. A jestli máte ještě možnost počítat dítě v pyramidě. То это точно будет второе пришествие Христа. Кто будет? Второе пришествие Христа точно будет. A если сам то подожди, так přijde další Kristus. Отчасти, если вы почитаете древний текст, вы найдете упоминание, что жрецы занимались, как мы говорим, сексом в пирамиде. Když se zaměříte na staré texty, tak tam zjistíte, že dávní obyvatelé hodně souložili v pyramidách. No, безусловно, речь идет не о сексе в пирамиде, а речь идет об особых моментах в году. Ten sex není primární, je tam jde o určité speciální momenty. Именно поэтому древнеегипетский текст говорит. Právě proto dávný egyptský text říká, что к рождению ребенка pro narození dítěte в Египте относились как приходу на землю очередной реинкарнации Бога. К народу дитяте приступали якобы к реинкарнации дальшего Бога. И вот в силу того, что это очень эффективная технология, взгляд тому, что это говорится эффективная метода, именно за счет этого, вот именно за счет этого и развивались все древние цивилизации. Правда, дики тому все давние цивилизации были так развиты. Нам удалось из древних текстов как бы отфильтровать, выцедить эту информацию. Подошлось нам в эту информацию отфильтровать с давних текстов. И сейчас вы можете найти в интернете или потом через ребят, вы можете найти ссылку. Есть специальная аппликация. Вы можете ее на телефон скачать, ввести туда там свою дату рождения, свой менструальный цикл. И он вам рассчитает вот эти дни, когда вы можете зачать нормального ребенка. На интернету можете найти, либо и через коллегу, там а потом вам аппликация выпочитает наиводнейшие дни. Эта программа, она так и называется, Cosmic Baby. A tak se i nazývá tento program Cosmic Baby. Она либо так, либо вместе два слова пишутся, и все. Они либо вот пишутся отдельно, либо вместе два слова. Může se to psát dohromady i rozděleně. И вот если женщина этот фактор не учитывает, а pokud žena не reflektuje na tento fakt, это одна из основных причин, почему у нас появляются иногда очень нездоровые дети. Je to jeden z důvodů, proč se rodí nemocné děti. Казалось бы, родители здоровые, а ребенок не очень. I když jsou rodiče zdraví, tak se narodí nemocné děti. Так, теперь мы передышечку небольшую делаем. Не устали еще? Ještě nejste unavení? Нет, отлично. Тогда пойдем к самому главному. Takže přejdeme k tomu hlavnímu. О чем мы говорили вчера во время эфира? О том, о чем мы говорили вчера в během розвасового висилания. Основная масса современных исследователей. Většina současných výzkumníků ругают египтологов за то, мои египтологам за зле, что те называют пирамиды захоронениями. Египтологи называют пирамиды гробы. И эта идея, она идет от Платона. Tato myšlenka už začíná u Platona, который в своё время общался со жрецами Саиса. В tento mluvil s obyvatele Saisa. Saisa, to je название города. Města Saisa.
И они рассказывали ему о том, что пирамиды имеют отношение к захоронению фараона. А ті йому рекли, що пірамиди мають встах к погребіванню фараону. Но это как раз тот самый случай, где египтологи отчасти правы. В této части мои частично правду. Потому что пирамида использовалась не как место захоронения, где находилось тело человека. Потому что пирамида не было место, где се уховывало тело, как такое. А пирамида использовалась в момент смерти фараона. Але používалася в моменте смерти фараона. Для осознанной контролируемой реинкарнации. Про контролированную реинкарнацию. И именно по этой причине во многих странах Земли вы можете найти вот пирамиды, которые выполняли роль захоронения. Это китайские, это на Урале. Можете видеть несколько типов пирамид на Урале или в Чине, которые были оправду погребни. Пирамиды в Мексике. Мексické пирамиды. И опять-таки мы возвращаемся к кое-каким древним текстам. А зase se vracíme k dávným textům. Которые тоже говорят о том, что были такие времена на Земле, pardon. Которые говорили о том, что были места на Земле. Когда боги входили в сексуальные взаимоотношения с земными женщинами. Kdy bohové obcovali s pozemšťánkami. И в результате рождались дети с необычными генетическими способностями. A rodili se děti s neobvyklými genetickými vlastnostmi. И вот эти древние тексты называют таких людей half god, полубогами. Tyto děti se nazývali полубози. Вот. И это было то самое время, когда нефилимы жили на земле. To bylo v době, kdy nefilmové žili na zemi. No, vy si понимаете, что если между кошкой и собакой не может быть общего плода. Tak jak rozumíme, mezi kočkou a psem nemůže být žádný plod. То вот эти вот взаимоотношения, они могут быть только между той мужчиной, тем мужчиной и той женщиной, у которых одна генетика. Так i stejným způsobem může se narodit dítě jenom mezi mužem a ženou stejného genetického původu. I jak raz řeč a kazuje, tento text je o tom, že ty děti, které rozdali, to byli lidi s velmi slavnými, s velmi velikými schopnostmi a možnostmi. Tyto děti byly velice způsobilé k velkým činům. V čem smysl té technologie? A v čem je smysl této technologie? V moment smrti tělo должно быть занесено в пирамиду. Je potřeba mrtvolu umístit do pyramidy. Pyramida, jestli ona postavena správně. Jestli je pyramida postavená správně. Она поставлена на правильном месте. Na správném místě. Она захватывает дух человека. Захватит души человека. И вот сразу после того, как дух покинул тело, якмеле душа опусти тело, тело из пирамиды изымали, тело из пирамиды отнесли, и тут же его сжигали, а гнезд его спалили, потому что нужно было тут же нарушить существующую связь между телом и духом, protože bylo nutné přerušit spojení mezi fyzickým tělem a duší. Соответственно, попробую эту ситуацию как в театре прокатить, показать. Покусим се вам то представить так, как в диварле. Вот если я, например, я знаю, когда я буду умирать. Если буду ведеть, где умру. Я вот смотрю заранее и говорю, вот мне нравится вот эта женщина, у нее хорошее, красивое тело, мне нравится вот этот мужчина. Подивам се, тато дівка се ми ліби, тамле тен мужчинский. Но в старые славянские времена, але в давних славянских добах, вы это делали в рамках вашей семьи. Се то делало в рамці одной родины. И вы найдете этому упоминание в древних текстах. А то найдете, такое-то припоминки найдете в давних текстах. Мужчина и женщина должны были зачать ребенка.
muž a žena byli třeba by počali dítě. То есть мы как бы заранее выбираем партнеров себе. Мы си допреду выбираем партнеры. И вы же помните, как раньше относились к браку, то есть выбирали сильного мужчину, сильную женщину, чтобы род был сильный, правильно? Так се дрив и выбирали пары сильный муж, сильная жена. Сознание подключается к эмбриону ровно в 4-месячном возрасте. Душа, сознание включается к эмбриону, входит в женщину в 4-месячном возрасте. Власне, в 4-месячном цикле душа входит до жены. Это означает, что женщина беременная должна в этот момент войти в пирамиду. Так же жена е потреба, аби жена в томто období вошла до пирамиды. И тогда дух, он входит в этот эмбрион. А дух, душа вступит до эмбрия. Потому что в этом состоянии, там, в пирамиде, вы находитесь в вашем сознании. Вот именно в этом, не в каком-то там таком общем. Нет, вы, с вашим, вот как сейчас, вы будете ровно в этом состоянии, и вы будете ждать эту женщину. Что единственное в том, в пирамиде будете во власном познании, во власном, как бы, что это вы. А ваша душа потом вступит до жены. Соответственно, я нахожусь в пирамиде. Также, смотрю, что она зашла. Я сам в пирамиде. Пришла и я захожу жена, в эмбрион. А я до ней вступим. И еще через 5 месяцев после этого. А по дальших 5 месяцах. Родится ребенок. Се народит дитя. И это будете вы. А то будете вы. Но видите ли, в чем разница? А видите, где я раздел. Когда этот ребенок будет развиваться, как се дитя буде vyvíjet, вы будете делать удивительные открытия. Будете приходить на заимовые вещи. Я не буду вам говорить о том, что у него будут абсолютно умные божественные глаза. Не мовим о том, что будет иметь божские очи. Он просто будет знать вас в лицо. Он вас будет знать вашу тварь. Он будет знать вашу квартиру. Будет знать ваш быт. Он даже будет знать, куда он спрятал свою бумажку. Будет доконце видеть, кам сте си дали свой папир. Он будет не просто помнить предыдущую жизнь. Он си не будет помнить еном свой минулый живот. Он будет помнить все свои жизни. Будет си помнить всехни свои животы. И как говорит текст, як říká письмо, для этих людей нет преград. А про тито... Tyto lidé nemají žádné zábrany. On bude mentálně общаться s bogami. Bude komunikovat s bohy. On bude vidět, co происходí v kosmosu i pod zemí. Bude vidět, co se děje v kosmu i pod zemí. On bude vidět vše, co происходí v 4 koncích světa. Bude vidět, co se děje ve všech koutech světa. Protože syn Boží. Вот в чем простой трюк. Toto je Toto je vlastně tento vot prostý trik. Vot v tom je smysl osoznanej, upravljajmej reinkarnácie. A toto je vlastně princip řízené reinkarnácie. Потому что, когда вы умираете обычной жизнью, protože když umíráte v obyčejném životě, и вы уходите из тела, a odcházíte z těla, никто не знает, куда вы ушли. Nikdo neví, kam jste odešli. И где вы воплотитесь? Никто не знает. Kde se zase reinkarnujete, мы nevíte. Здесь не знаем. Oni vědí, my ne. Ну, скажем, высокоразвитые цивилизации знают. Когда у них есть экран, они могут посмотреть, посмотри, а где он родился? А вот он тут родился. Те, кто имеет тут а он в Чехословакии родился. Аби се подивали, где се народил до минулости. Он в Чехии родился. Уже се подивал, а, тари да. Там се народил в Чехии. В Праге. В Чехах, в Празе. Вот он, вот видишь у него, улица такая-то, дом такой-то, он там. А может видеть и до конца адресу. Последний человек на этой земле передо мной. Последний человек передо мной на земле. Кто на эту тему говорил, вы знаете? Кто о том говорил, видите? Кто догадается? Кто то угодно. Кто говорил об осознанной управляемой реинкарнации? Кто говорил о контролированной жизненной реинкарнации? Далай-лама. Я плачу. Иисус Христос.
Ježíš Kristus. Jezus Kristus nemá k křesťanství nikakého značení. Ježíš Kristus nemá k křesťanství vůbec žádnou souvislost. On přišel na zemi, aby zbavit lidi od hříchů zemních. Přišel, aby sněl zemské hříchy, pozemské hříchy. A через что он это хотел сделать? A skrz co to chtěl udělat? Через управляемую реинкарнацию. Právě řízenou reinkarnací. У него он именно этому и учил людей. Právě to učil lidi. Но у него не было пирамиды. Ale neměl pyramidu. И вот тут вы можете провести свое собственное найважнейшее в вашей жизни исследование. A díky tomu můžete udělat vy svoji vlastní životní zkušenost. Já vám podskažu, kde iskať. A můžu vám poradit, kde hledat. Jisus Christos radil se 25. декабря v 7 часов дня 1152 года. Ježíš Kristus se narodil 20. ledna. 25. декабря. Prosince 25. 7 часов дня. В 7 hodin ráno. 1152 году. В 1152 roce. Меньше 800 лет назад. Méně než 800 let zpátky. Он был крещен. Byl pokřtěný. В Париже. В Париже. На Монмартре. На Монмартре. В том самом месте, где стоит храм Сакракер. Где стоит храм Сакракер. Но затем свою миссию он перенес в Турцию. Си перенесел в Турцию. И 22 марта. А 22 března. 1185 года. 1185 roce. Он был распят в Турции. Был в Турецку. Турции. 30 километрах севернее Стамбула. На 30 километров севернее от Стамбула. Там так до сих пор есть гора Голгофа, которая называется гора Юши, гора Иисуса. Там есть гора, которая называется Иисусова гора. А теперь посмотрите на все картины, изображающие распятие Иисуса Христа. Teď se podívejte na všechny zobrazení Ježíše Krista. Jesus Christus dogovoril se s Judou. Vlastně Ježíš Kristus se domluvil s Židy. A Juda byl jeho lepším učeníkem. Pardon, s Jehudou. Že on должен zdat jeho Sinedrionu strogo определенный den. Pardon, omlouvám se, mluví se o Jidášovi. To je přesně stanovený čas. Tak, aby rovno через dva dny jeho rozpěli 22. marta. Aby ho ukřižovali přesně 22. To byl особый день. To byl speciální den. У Иисуса все было не случайно. Он родился в день зимнего солнцестояния. Он был крещен 19 января, это особый день в году. А распят он был в день весеннего равноденствия. То есть он был распят в день весеннего равноденствия. Был укрежован в день ярнего солнцеврата. То есть он должен был покинуть тело в очень яркий энергетический момент. Также было нуцено, хотел опустить тело в
специальном энергетическом моменту. Ему нужно было выйти из тела в тот момент, когда энергия находится на максимуме. Потребовал отойти из тела, где энергия была на наивысшей уровне. Вы помните, что произошло в этот момент? Видите, что се стало в тот момент? Помните? Помните си? Фотография на плащанице. Лицо Иисуса на ткани. Помните? Помните туринское платно? Да. Туринская плащаница. Он аж отпечатался на ткани. Он там власне обтискнул. А вы помните, что произошло сразу после этого? А видите, что се стало хнет поте? Многие картины изображают, что в момент выхода Иисуса из тела рядом находилось УФО, НЛО. Посмотрите, посмотрите сами, вы увидите. На многих образах в моменте, где душа опущает Христово тело, было ведле Солнца и УФО. А зачем оно было? Зачем? Почему так было? Они контролировали его выход. Protože oni kontrolovali jeho výstup duše. Потому что пирамиды то нет, захватить нечем, правильно? Nebyla pyramida, nebylo čím pojmout. Значит, они должны посмотреть, куда он, какое тело он войдет. Takže kontrolovali, do kterého těla se reinkarnuje. А затем на исторической сцене появляются три славянина. A najednou se na scéně objevují tři Slované. Которые говорят: мы были на востоке мы увидели звезду. А тито три верозвестове. Помните? Власне охласили, были сме на východе, где сме видели звезду. И эта звезда двигалась, она вела их, вела. А тато звезда нас ведла. И потом остановилась. А потом се заставила. Я правильно говорю? Říkám to správně? Вы помните библейское повествование? Помните си библейские příběhy? Она остановилась и лучом показала. Zastavila se a paprskem ukázala tady. А о чем говорит Завет? Он говорит о том, что к Марии приходит дух. A vlastně písmo praví, že k Marii promluvil duch. Правильно, они пришли. И они говорят: Мария, не шали. Říkali, то есть не шали. В тебя вселился особый дух, особый. Марія, до тебе вешел специальный дух. Вы же знаете, что беременная душа. Женщина – это проблема. Всі видите, тяготна жена – то є великий проблем. То есть они предупредили ее, что она должна быть очень внимательна. Takže ji varovali, že musí být velice obezřetná. И вот эти три человека, три волхва, пришли к ней и засвидетельствовали свое почтение. Подали о том-то свидетельстве. То они сказали, что боги показали, вот куда вселился Иисус. Указал, кам се реинкарновал Ježíš. После этого братья славяне совершают одну из великих ошибок славянской вообще истории. Поте тито три Слované уделали největší славянскую хибу. Когда они двигались через Францию, як проходили Франции, к тому месту, где родился Иисус Христос, там, где се, к месту, где се народил Ježíš Христос, у вас не возникло вопроса? Немате жадные дотази тетка? А почему Франция? Проч Франция? Не возникло? А, то есть так вот. Это все равно, да? Я вам цену. Потому что когда вы читаете библейское повествование, когда же читаете давние списи, возьмите карту. Возьмите си мапу. Географическую. Нормальный. И сравните. Сравните. Куда двигался Иисус? Как назывались города? Kam mířil Ježíš, jak se jmenovala města. И я думаю, что если вы вопрос знаете, то на территории Израиля и Палестины до сих пор не нашли ни одного города. A právě proto na území Izraele nenašli jediné město. Зато во Франции эти города существуют до сих пор с теми же названиями. Ale ve Francii tato města neustále pořád existují s těmi samými názvy.
многие люди, которые, с которыми я иногда общаюсь, они говорят: Валера, ты сошел с ума. Некоторые люди, с которыми я подкавал, так мне říkají, что я сблазнил. Все знают, весь мир знает, что все это произошло в Израиле. Вždyť přesně všichni ví, že se tohle to stalo v Izraeli. V Jeruzalémě. V Jeruzalémě. No vidíte, Jeruzalém pojevil se v konci 19. století. No ale Jeruzalém se objevil až v konci 19. století. A do toho to byl malinký arabský город pod nazvaním El-Kut. A do té doby to bylo malé arabské město pod názvem El-Kut. A kde nachodil se tak Jeruzalém? A kde byl do té doby Jeruzalém? Он находился в 30 километрах севернее Стамбула. Было 30 километров севернее от Истамбула. И развалины этого города до сих пор там. А руины того-то места стали там. Он так и называется, Йорос. И стене сайменуя Йорос. Но если в Иерусалим приезжает папа, а если до Иерусалима приезжает папеж, имеется в город приезжает, то этот город тут же приобретает окончание Лим. Йорос Солим. Dostává toto město koncovku Им, to znamená Jeruzalém. То есть в древних текстах этот город называется не Иерусалим, он называется Йоросолим. Большая разница. В давних текстах se toto město jmenovalo Йоросолим, a až poté se začalo nazývat Jeruzalém. Но возвратимся в Францию. Vrátíme se do Francie. Мне люди говорят: Валера, ты сошел с ума. С кем я říkaj, сблазнился. Я говорю: хорошо. Добре. Я признаю. Признався. Что я не прав. Признався, что не мам правду. Я даже извинюсь перед вами. До конца се омловим. Если вы мне объясните. Лишь мне висветлите. Почему? Проч. Все апостолы. Все апостолове. Все спутники Иисуса Христа. Всехни супутницы Ежиша. Даже Понтий Пилат похоронен во Франции. Даже и Пилат Понтский похован во Франции. Безусловно, это очень странная история. Это, самозрежимо, очень дивная история. Так вот, когда братья славяне двигались через Францию, даже когда братья славяне поступали в Францию, а это были очень известные люди. Были то очень славные люди. Император, царь Франции, пригласил их к себе в гости. Тогдашний владыка Франции, император, их позвал к себе. Звали это императора Франции? Август. Тенто владыка се называл Август. Представляете, Август. И эти люди рассказали Августу, зачем они здесь оказались? А тито люди, цезари, рекли, проч там сол. После чего Август приказал найти этого ребенка и убить. А потом цезарь рассказал найти того-то дитя и забить. Иисус Христос был убит в младенчестве. Иисус Христос был забит в младенчестве. Младый. И именно поэтому сразу после 1185 года, в конце 12 столетия, уже на конце 12 столетия, в Париже появляется кладбище невинно убиенных царем Иродом детей. Се объявляет специальный хребитов невинно забитых дети цесарем. Вот вам вся правда. Это правда. Иисусу Христу не дали родиться второй раз. Нет, он родился, но не выжил. Так что Иисус Христос се народил по-друге, але не дали ему можность се реинкарновать дал. Потому что если бы он пришел, вы бы на сегодня жили совсем в другом мире. Же, гдиби пришел, так бы мы сейчас жили в уполне ином свете. Потому что он и говорил, что если вы сделаете то, что сделаю я, вы познаете. Вы будете сидеть рядом с отцом моим.
Boha. Říkal, pokud uděláte to samé, co já, tak prohlédnete a budete sedět vedle mého otce. Vy pojmete, co takové grěch i nikdy больше не будете это делать. Najednou pochopíte, co je to hřích a nebudete se ho dopouštět. A jak pokazuje praktika, menší всего na světě to chtěla křesťanské církve. A jak se ukazuje, tak tohle nejvíc vadilo křesťanské církvi. Ani málo toho, že ubili Ježíše Krista, tak oni ještě vyřezali všech milion s lišním lidí, kdo byl svědětelem životu Ježíše Krista. Nejenom, na jihu Francie. Nejenom, že zabili Ježíše, ale zabili i přes milion lidí, kteří byli svědky této události. A сегодня нам рассказывают об Иисусе Христе как о Боге, о втором пришествии. A dneska nám vykládají o Ježíši Kristovi jako o druhém Bohu. Так что, когда мы с вами говорим об управляемой реинкарнации, это не моя выдумка, это технология, которую Иисус последний рассказывал. Takže pokud mluvíme o řízené reinkarnaci, tak Ježíš Kristus byl poslední, který toto podstoupil. Ну теперь давайте с вами завершим наш разговор самым главным. Takže zakončíme náš rozhovor s nejdůležitějším. Помимо удивительного вот этой истории, связанной с Иисусом Христом, mimo této podivuhodné historie Ježíše и более чем 20-летними исследованиями a v 20-letým zkoumáním воздействие поля пирамид на живую и неживую природу. Zkoumáním vlivu pyramid na živou a neživou. Мы пришли к следующему выводу. Jsme přišli k následujícímu výsledku. Pyramid мощной космической антенной. Je výkonná kosmická anténa. Пирамида это модель в камне. Пирамида je v kamena. Принцип антропоподобия. Stejně jako v lidské bytí. Это модель энергетической структуры человека и вселенной. Je vlastně energetická struktura lidského bytí a vesmíru. Использующая энергетический механизм вселенной. Která využívá vesmírné energie. Поэтому пирамида, казалось бы, каменное неживое существо, а работает как живое, takže разумное. Vlastně pyramida vypadá jako kamenný neživý objekt, ale ve skutečnosti je to živoucí, fungující objekt. Pyramida je to очень мощный генератор космических энергий разных планов. Pyramida je generátor kosmické energie v různých oblastech. V závislosti od toho, na co vy nastrajujete pyramidu. Záleží na tom, na co tu pyramidu naladíte. Пирамидальные энергетические структуры. Пирамидальные структуры энергетические. Место строительства которых должно быть выбрано не случайно. Je potřeba postavit na přesně určeném místě. Открывают перед человеком, перед цивилизацией следующие возможности. Открывá před lidskou civilizací následné možnosti. Подключение к естественным потокам космической энергии. Přístup ke vlastním k naturálním energetickým tokům. Organizace i stimulace evolučních procesů. Organizace a stimulace vývojových procesů. V biosféře i sознání člověka. V biosféře a v lidském bytí. Korekce energetické struktury člověka. Korekce v lidské energetické struktury. Odkrývají se možnosti stimulace vnitřních energetických, biofyzických i psychologických procesů. Vytváří možnosti stimulovat vnitřní energii biofyzikálních a psychologických, fyziologických procesech. Co odkrývají возможность открытия и активизации внутренних ресурсов психики человека, které mohou poskytnout možnost objevení a aktivace vlastních zdrojů и увеличение психического потенциала a zvýšení psychického potenciálu.
позитивное воздействие на иммунную нервную систему. Позитивный влив на иммунный и нервовый систем. Что ведет или дает возможность их совершенствования. А к его наследственному улучшению. Современная медицина считает, что это невозможно. Современная медицина то-то поважает за неможное. То есть, если человек здоров, то все идеально. Если человек здоров, так это идеально. Это не совсем так. А то не правда. Нервную, иммунную систему можно совершенствовать. Нервовый и иммунный систем е можно улучшить. Пирамиды также предоставляют возможность улучшения экологии местонахождения и самой среды местонахождения человека. Zlepšení může být i v energetickém, ekologickém místě, kde ta pyramida je postavena. То есть, если вы ставите пирамиду, то вокруг вся территория меняется позитивно, меняется энергетически. Takže tam, kde oblast, kde postavíte pyramidu, tak v jeho v oblasti, v této oblasti znamenáte velké zlepšení. Мы с вами говорили о тельмунах. Вот это имеет в виду создание территории тельмун. To znamená, že se vytvoří takový malý тельмун. И если в течение 10-15 лет мы сможем построить комплексы по всей земле, а pokud budeme schopni během 10-15 лет postavit takové komplexy na zemi, то мы будем в состоянии полностью изменить энергетику планеты. Будем способны вполне изменить целковую энергетику Земли. Что окажет мощный стимулирующий импульс сознанию человечества. Что будет вести к полному себепознанию человека. То есть по мере распространения пирамид по Земле судьба человечества принципиально изменится. Takže v závislosti na rozmístění pyramid na světě může dojít ke zlepšení situace lidstva. No, jestli vy sudá přišli, vás byli choť dostatečně mnoho otázek, já думаю, že jich однозначно stalo немножко поменьше. Doufám, že jste sem přišli z mnoha nezodpovědnými otázkami a že tento počet se teďka snížil. Вот эту книгу вы можете скачать в интернете, и там об этом достаточно подробно написано. Эту книгу си можете найти на интернету и прочесть си. Это вот, пожалуй, вот этот вот сайт, вот этот. Это адрес страны. Где вы найдете? Потому что этот сайт, вот этот адрес мы изменили, а вот этот сохранился, и вот здесь вы можете найти книгу. На этой адресе можете найти книгу. И вы можете там увидеть подробное описание строительства комплекса пирамид. А можете там найти подробный навод на выставку тех тельмунов. Ну, по сути дела, как бы на сегодня все. Спасибо вам за внимание. Также днеска бы было на эту тему все. Дякую за позорность. И если у вас есть вопросы, а если маты някакие дотазы, вас можете задавать. Просим. Еще раз повторить это упражнение внутри пирамиды. Вы встаете в центр пирамиды. Если поставите до центра пирамиды. Вы как бы мысленно обращаетесь к создателю. К душевне се обратите к створителю. И как только вы это сделаете. Якмеле то учините. Вы почувствуете, что внутри вас появляется вибрация такая. Поцитите внутренние вибрации. То есть это значит, что энергетический поток пошел. То значит, что энергетический ток начал. То есть пирамида, она оттонировала ваш организм. То значит, что пирамида оставила ваш организм. И послала ответный сигнал. А послала сигнал. В момент, когда сигнал шел, якмеле тенто стримете, вы мысленно даете команду, руки пошли вверх. Если даете приказ, руце нагору. И они медленно начинают
Pomalu se zvedají. И случаи, когда это было всегда с женщинами. Были případy hlavně s ženami. Которые вообще говорят, руки не трогали, а не Že sami zvedají. То есть вы начинаете поднимать вот таким образом. Tímto způsobem ráte ruce. Когда руки подняли, вот положение 3 часа 9 часов. Jakmile jste vzveli ruce na devítku a na trojku, musel velice pomalu. Podíváte se na své ruce. A vám může dát pojem o tom, jak je asymetrie. Zatím v ruky podnímáte v verchné vložení, to je tak nazvané aranty. Potom zvedáte ruce do tohoto postavení se ranta. Ze začátku cítíte kouly. Potom vám radím, abyste se pěli. Budete mít kouře s minou. Potom se a budete cítit tlak energetického energie. Potom přenášíte tyto čakry na tuto čakru v hlavovou. Potom po ideji vy должны встать вот в это положение, чтобы у вас вот эти чакры как бы открыты поток. A potom se musíte dostat do tažorovného vodorovného postavení tak, abyste obsáhli všechny čakry. В таком положении надо находиться какое-то время, чтобы чакры активизировались. V této pozici je potřeba zůstat nějakou dobu, aby se aktivovaly veškeré čakry. A budou velice silně aktivované. Вот после этого вы можете встать и выйти из пирамиды. Poté můžete stát a odejít z pyramidy. To znamená, že korekce je provedena. Čtyřikrát do roka je potřeba toto opakovat. Ani jedna pyramida v Egyptě nebo v Číně není vhodná. Protože pyramida potřebuje... Je potřeba, aby pyramida byla v ideálním stavu nerozbořena. To jest, vy тогда можете построить для себя пирамиду. Můžete si postavit pyramidu. No, pomněte. Ale musíte pamatovat. To ona должна быть построена из правильных материалов. Musí být postavena ze správných materiálů. Высота пирамиды должна быть не менее 7,3 метра. A nesmí být menší než 7,3 metru. Иначе не сработает. Jinak nebude pracovat. Нет, это не важно. To není důležité. Ориентация не важна. Ориентация není důležitá. Если бы вы вводили вашу пирамиду вообще в комплекс космической связи, тогда есть смысл. Samozřejmě, pokud byste chtěla komunikovat s vesmírem, tak by to smysl mělo. Но космический комплекс давно разрушен. Ale tento komplex kosmický je už narušený. Takže žádný efekt nepocítíte. Лучше всего идеальное это бетон. Nejlepší je beton. На белом кварцевом песке. Na bílém písku. Křemenem písku. То есть цемент и белый кварцевый песок. Это лучший материал. Это наилучший материал. И если у вас нет таких возможностей, то вы можете попробовать сделать следующее. Вы строите пирамиду из дерева. Можете уделать и награду пирамиды из дерева. Либо это должен быть фанера, плайвуд, фанера. Такая прессованная. Древотряска. И когда вы ее построили, вам нужно... изготовить специальный состав. Musíte, po té, co ji sestrojíte, musíte udělat speciální sestavu. Вы смешиваете клей какой-то. Smícháte jakékoliv lepidlo. Лучше всего, если это будет гель-коут. Гель-коут. Гель-коут.
Ну, приходите в магазин, говорите гелько, и вам сразу дадут. Приветы до... Вот, гелько должен быть белого цвета. Муси быть белый. Вы туда добавляете... До того придаете... Порошок белого кварца. Белый кремений прашек. То есть мелкий-мелкий песок. Емный-емный песок. Когда вы все это смешали... Когда что всехно смехаете... Вы намазываете... поверхность пирамиды. Натрете поверх пирамиды. И когда это все высыхает, а když to všechno uschne, вы это зачищаете, выравниваете, všechno srovnáte и полируете. И полируете. Полируете. Просите? А, лещите, лещите. А. И вы должны это сделать с внешней стороны и изнутри. Это потреба уделать как извнешку, так и зевнутрь. Тогда вы получите результат. А потом можете досягнуть результата кишеного. Но пирамида должна быть не менее 7,3 метра. Але не смей быть меньше, чем 7,3 метра. Очень важно, чтобы наверху пирамиды. Je důležité, aby na samém vrcholu pyramidy был пирамидион, вот эта маленькая пирамидка. Была мала пирамидка. Из кварцевого кристалла. С кременного кристалла. Это принципиально важно. To je nejdůležitější věc. Ну, скажем так, в параметры этой пирамиды должны быть введены ваши биологические параметры. Каждая пирамида бы имела рефлектовать на ваши биологические размеры. То есть вы, конечно, можете воспользоваться параметрами пирамиды Хеопса. Можете себя инспировать параметры Хеопсовой пирамиды. Уменьшить их в 20 раз. Зменшите 20 крат. И вы получите пирамиду, которая сработает. А достанете пирамиду, которая будет эффективней. Но если вы хотите пирамиду построить для себя, але хотите поставить пирамиду про себе, вы должны сделать расчет, исходя из длины вашего позвоночника. Мусите пропочитать на základě délky vaší páteře. Вот у нас сейчас нет времени рассчитывать. Teďka на то немає час. Мы когда просто вот стоит вот молодой человек, он во всем. Tamhle ten pán je vším vinen. K němu obracejte. Takže na něho se obracejte. I my tak dále organizujeme rozčety. A potom můžeme udělat výčet. Interesné otázky. Jestli pyramida, která je postavena, jak je to jiný? Možná. No voda. Это очень важный элемент. Вода одним из наидолежитейших элементов. Потому что если у вас есть вода, то вам повезло. Если маете воду, так маете счастье. Потому что вода углубляет воздействие пирамиды. Вода проглубляет участность пирамиды. Маленькая столовая пирамида не должна на север. Нет никакого смысла. Не мать смысла. Нет, вы можете это делать, пожалуйста, это ничего не дает. Но можете это самое уделать, але эффекта нема. Как определить настоящий север? Можно пересчитать, но... Как... Все дело в том, что, не ругайтесь, дорогие мои, действительно, магнитный северный полюс постоянно движется. Самозрежно, что магнетический северный полюс не устало мнений. И это была очень серьезная проблема в древности. Это был заважный проблем. Для того, чтобы решить эту проблему, она особенно остро встала после катастрофы, произошедшей 13671 год назад. Tento проблем vznikl přes 13671 lety. Это было падение астероида. Был пад астероиду. Который привел к тому, что у Земли изменилась ось наклона. Který zapříčinil, že se zemská osa vychýlila. I, co je velmi důležité, Země vracela se po orbitě
360 dní. A hlavní bylo, že v oběh byl 360 dní. После удара она потеряла свою орбиту и улетела на другую орбиту с периодом в 365 дней. A po dopadu asteroidu se vychýlila na druhou oběžnou dráhu, která trvala 365 dní. Соответственно, как говорит древний египетский текст, так как říkají древні египтяне, для того, чтобы остановить движение улетающей от Солнца планеты, aby se podařilo zastavit sestup od Slunce, они подтащили к Земле Луну, tak přitáhli k Měsíc, увеличили массу, zvětšili objem и завели вот сюда еще одну планету. A semka dali další planetu. И тогда система была сбалансирована. Tím se dosáhlo rovnováhy. Но у нас с вами изменились все энергетические циклы. Ale tím pádem se změnily veškeré energetické cykly. Соответственно, поведение под Земле до падения астероида, до допаду астероиду, угол наклона оси вращения составлял всего 9 градусов. Было 9 ступеней. Сегодня он составляет аж целых 15 градусов. Dneska je to 15 ступеней. Но этот удар привел еще к одному очень важному эффекту. Тато катастрофа имела еще дальший эффект. Вот это наша с вами Земля. Toto je naše Země. У Земли есть ядро. Je zemské jádro. Ядро металлическое, железо. To je kovové. То, что оно железное, доказано научно. To je dokázáno vědecky. Но это ядро, оно находится внутри такой металлической жидкости, лава, жидкость. Это vlastně jakoby металлическая текутина. Поэтому оно имеет возможность вращаться там внутри. Takže vlastně mění svoji konsistenci. И вот теперь смотрите, что произошло. Подивіться, що се стало. Попробую вам эту модель как бы нарисовать, как это выглядит. Покусим се вам то зобразить. Вот представьте себе. Представьте си. Вот большой аквариум. Велике аквариум. Мы в аквариум наливаем воду. Наливаємо воду. Затем в воду мы с вами помещаем шар. А до воды положимо коули. У этого шара, у него вот эта кора, его поверхность, она обладает некоторыми магнитными свойствами. А поверх této коуле má určité magnetické vlastnosti. Внутри этого шара находится некая жидкость. Вовнутрь коуле є некая вода, текутина. И вот внутри вот этой жидкости по центру находится, ну скажем так, вот ядро, обладающее магнитными свойствами. A v centru, uprostřed této tekutiny je jádro, které má zase specifické magnetické vlastnosti. Теперь смотрите. A teď se podívejte. Шар, у него вот эта поверхность твердая. Povrch koule je tvrdý. Вот это у нас с вами жидкость. Toto je tekutina. А вот это опять твердое ядро. A toto je tvrdé jádro. Оно обладает магнитными свойствами, соответственно, у него вот есть вот эти вот магнитные линии, понимаете, да? А protože má magnetické vlastnosti, má tyto siločáry. Значит, в силу того, что наша кора этого шара, takže povrch této koule тоже обладает магнитными свойствами. Má specifické magnetické vlastnosti. То вот эта кора, она определенным образом позиционируется. Takže se полохує. В соответствии вот с этим магнитным полюсом, в зависимости на магнитном středu. Теперь смотрите, вот эта система, она как бы этот шар внутри, он вращает. Toto ядро se otáčí. Теперь смотрите, вот сам по себе шар вращается.
Правильно? Целая кула се оттачи. Внутри жидкость вращается синхронно вместе с шаром. Текутина се точи синхронно с поверхем. И вот это ядро синхронно вращается вместе с шаром. Это система гармонизирования. Ядро се точи заровень за плащем. И вот эта система, она как бы там в центре аквариума плавает, вот так крутится. А то-то власне плаве в аквариум. Теперь смотрите, вот это как бы метеорит. То-то как бы метеорит. Или астероид. Мы берем и как бы палочкой так, как астероидом, ударяем по этой поверхности, вот сюда. Ударим на поверх этой кули. Что происходит? Что се стане? Ядро. Как вращалось, так и вращается. Ядро се точи так, как се точило предтим. Жидкость. Как находилась там, так и находится. Текутина е таки в незмененном ставу. А поверхность сместилась. Але в поверх се спрщил. И теперь происходит следующая вещь. Со временем. А по часе? Вот поверхность, она будет стремиться вернуться к прежнему положению. Это будет поверх снажить вратить до уводной пологи. Да? Потому что внутреннее ядро своими силовыми линиями будет пытаться захватить и вернуть к прежнему положению. Потому что магнетическое твердое ядро будет овливнивать этот поверх. Помните, когда мы играли в детстве в юлу? Юла. Помните, вот брали так... крутится. Аси кача. Потом вы берете барабан, бамс по ней, и она начинает качаться вот так, а потом раз и возвращается в прежнее положение. То же происходит сейчас с землей. То самое течка настава за земли. То есть вот это вот как бы магнитная ось. Это магнитная оса. После удара астероидом. По упаду астероиду. Относительно поверхности Земли начинает постоянно вот колеблется. Вот так. Сомнений поверх Земли. Из-за удара астероида. Допаду астероиду. Но постепенно возвращает к исходному состоянию. Але поступне се враци до původній пологи. Понимаете, в чем Разумите? Смысл этого механизма? И в силу того, что Северный полюс постоянно движется. Правда, дики тому се магнетический северный пол мени. И он движется в определенном диапазоне. А погибуется в určitém розмезі. Древние поступают, они принимают мудрое решение. В давних вещах то решили велице разумно. Они строят пирамиды, у которых поставили пирамиды. Грань вогнутая. Она неровная, она вот такая. Которая выхилена, неровна. Да? То есть, если вы проводите вот к этой половине, как у пирамиды Хеопса. Она же не такая, пирамида, она вот такая грань. Знаете, да, про это? Же, она вогнутая. Же выхилена. Соответственно, если вы проводите перпендикуляр на север, сюда, так, и сюда. Делать прямку, ровно, прямку, правый то вы увидите, что зона смещения Северного полюса всегда находится как бы в зоне сканирования пирамиды. Пирамида ловит, она постоянно держит его. Так же увидите, поняли, да? Же в рамці ten магнетический пол се є в розмезі té пирамиды. Так же пирамида власне устале ловит ten северный пол. Это пирамида Хеопса, это пирамида Снофра, китайские пирамиды, они все неровные, они имеют вогнутость. Это все, как египетские пирамиды, так чинские пирамиды, которые са прогнуты. То есть вот идея, почему, зачем они делали вогнутые грани? Это и довод, почему делали тихо ты прогнутые пирамиды. Ответил на вопрос? На другой стороне солнца, что с ней? Что, там ваши предки живут? Там живут ваши предцы. Скоро вы их увидите. Занедлого я увидите. Нет, я вас просто предупредил. Вас воруй. То есть вы должны подготовить. Как мы обычно с вами не готовимся? Мы стол накрываем. Мусимо се на то приправить, так как нормально приправим на навщеву. Да, яблочко. No, uděláme, nakryjeme stůl v pití, pohoštění. Gotovím se.
Чтобы за нашими девушками они не ходили. Ну, извини. Тогда придется подкачаться немножко. Мусим быть сильнее, но... Начинаю. Сразу скажу, парни сильные, красивые. Мусим воровать, что мужи сау то красни, сильни. Так что это будет мощная конкуренция. Так что это будет великая конкуренция. Я допускаю, что их женщинам ты можешь понравиться. Але припоущим, что се можете засе вылюбить им женам. И тогда будет, тогда будет один-один. Так что это будет одна-одна. Но нигде не написано, какие они. Как не написано? Вот. Вот они такие же. Сон стайне. Точно такие же. Это упне стайне. А мы дождемся этого? Мы? Да. Собственно. Я даю вам 98%, что вы это увидите еще в этой жизни. На 98% увидим еще в нашем животе. Хорошо. Даю вам научный ответ. Дам вам вередскую отповедь. Мы зашли в очень специфический период жизни Солнечной системы. Dostali jsme se do velice specifického období sluneční soustavy. Что привело к тому, последние, наверное, лет уже, вот начиная с 94 года, a to, které začalo přibližně v 94. roce. Началось постоянное повышение солнечной активности. Začala zvýšená sluneční aktivita. И где-то в ближайшее время, а někdy в близкой будущности, никто точно не знает когда, никто не ví přesně kdy, но очень скоро, ale bude brzy, произойдет очень, ряд очень мощных бурь на Солнце, магнитных. Vzniknou на Солнце velké sluneční bouře. И вот эти солнечные магнитные бури приведут к потере стабильности планет Солнечной системы. A tyto solární magnetické bouře zapříčiní nestabilitu celé sluneční soustavy. I to bude ne tylko Země, no i planeta za Sluncem. A to se nebude týkat jenom naší Země, ale i té planety za Sluncem. Соответственно, она начнет выкатываться из-за Солнца, мы ее увидим. Takže vyjde spoza Slunce a my ji uvidíme. No, они помимо этого еще будут очень сильно озабочены стабилизацией. Ale oni se budou v prvé řadě starat o stabilizaci jejich planety. I вот мы в этот момент их и увидим. A v ten moment je uvidíme. Ну, а они как бы уже скажут, ну что, давайте вспомним молодость. A oni nám potom řeknou, ну, tak si vzpomenem na mládí. Как мы жили вместе, каких-нибудь там 14 тысяч лет назад. Jak jsme žili společně přes 14 tisíc lety. Кто сделал эту первую стабилизацию и приобрел эту планету? Вы сказали эту другую планету? Нет. Смотрите, итак. Нет, все правильно. Итак, за последние 15 тысяч лет в Солнечной системе произошло два очень значимых события. Три. За последних 15 тысяч лет се удали три главные události в Солнечной составе. Первое событие, которое описано в шумерских текстах. Первое, которое уже описано в шумерских текстах. Это появление в Солнечной системе. Это объявление в Солнечной составе. Прохождение через Солнечную систему. Проход Солнечной составу. За Солнце. Планеты Мардук. Планета Мардук, которую по ошибке сегодня называют Нибиру. Которая хибне днеска называется Нибиру. Нет. В этом смысле Сичин ошибся. В том-то боде се Сичин милил. Это был Мардук. Был то Мардук. Который зашел на Солнце. Который зашел за Солнце. И не вышел. А уж се не объявил. Это первое событие. Это была первая удалость. Второе
Druhá událost. Это появление рядом с Землей Луны. Druhá událost byla měsíc, objevení měsíce vedle Země. Кто-то подтащил большой оставшийся и переформированный кусок Фаэтона. Někdo přitáhl zbývající kousek Фаэтона. Да. То есть это был огромный астероид, его сделали круглым. Byl to velký asteroid, který obrobili do kulaté poloby. Вот. И ввели его в магнитное поле Земли. A zavedli do magnetického pole Země. Увеличили массу Земли. Zvětšili objem Země. И остановили планету, она улетала оттуда. A zastavili její odchod od Slunce. И третье событие. Třetí událost. Оно произошло в 3113 году до нашей эры. Před 3300 let před naším letopočtem. В древних майянских текстах. В давних майянских текстах. Это день рождения Венеры. Je to den zrození Venuše. То есть на небосклоне появилась новая планета. Takže na nebi se objevila nová planeta. Венера. Venuše. То есть Венере менее 4000 лет. Takže Venuši je méně jak 4000 let. Вы спросите, как так получается? 3000, 2000 это 5. Můžete se zeptat, jak je to možné? 3000 plus 2000 je 5? Я говорю о том, что на самом деле современная история ошибается минимум на 1000 лет. Je tady odpověď je taková, že chyba výpočtu je plus minus 1000 let. Соответственно, если говорить об абсолютных значениях, pokud se budeme bavit v absolutních těch, 4000 лет назад ориентировочно появилась Венера. Так приблизительно před 4000 лety se objevila Venuše. После чего майянские жрецы были вынуждены поставить храмы, соответствующие обсерватории, нацеленные на Венеру. Poté byli nuceni postavit chrámy, které byly zacílené a observatoře zacílené na Venuši. Для чего? Proč? Для того, чтобы высчитать цикл Венеры. Aby vypočítali cyklus Venuše. A zatím использовать этот цикл для расчета энергетических циклов Земли и потом настраивать на это пирамиды. A poté vypočítali energetický cyklus Země a poté mohli stavět pyramidy. Кто манипулировал с этими планетами? Это наш Бог или кто? Бог? Нет, в этом отчасти участвовали ваши предки. В том имели персты ваши предцы. Жить-то хочется? Поэтому они были вынуждены. Но не только они. Это, на ином они, самозрение. Участвовало несколько. Že hodně civilizací se v tom účastnilo. Интересный вопрос, если Владимир Путин знает о всех этих информациях, если он их с ними как-нибудь работает, потому что недавно было уфа над Москвой. Ну, это было недавно. Это было 9 лет назад. Перед 9 лет. Он знает или нет? Он знает это или нет? Он не должен всего знать. Он не может знать всего. Потому что если он будет знать правду, он будет принимать неправильные решения. Если бы знал правду, так се будет шпатне разговаривать. Он должен это делать искренне. Мусит это делать упрямне. По зову души. От души.
Откуда берет начало этот зов, это другой разговор. Откуда берет эти импульсы, это уже другая вещь. Но все равно бы мало быть честным. Потому что внеземные цивилизации не имеют права напрямую вмешиваться. Mimozemské civilizace nemají právo přímé intervence. Поэтому, если ты спросишь Путина. Так если се zeptáte напрямую Путина. Вы контактировали с инопланетянами? Если сте в контакте с мимоземщиной. Он тебе абсолютно честно ответит нет. Так вам упрямо отповедь, что не. Но по какой-то странной причине в начале 2010 года Путин принципиально изменился. Але с некоего důvodu в roce 2010 Путин радикально изменил. Но он не изменился внутренне. Не изменился внутренне. Он просто это человек, у которого колоссальный опыт, у которого ответственность перед своей страной. Это человек, который имеет великую скучность и имеет великую ответственность не только перед своей властью, но и перед целым светом. Но его общая политическая линия, она резко изменилась. Его политическая политический смер се velice радикально изменил. Поэтому делайте выводы сами. Также си уделяйте выводы сами. И не задавай вопросы. А не птайте се. А не птайте се так. Как вы раньше говорили, что славяне это специфические люди, и если тут кто-то хочет их уничтожить, насчет этого. Уничтожить вас не удастся. То се никому не подари нас уничтожить. А вот приостанавливать вас постоянно. Але поздержать то се да, а то се деє неустанно. Важно в этой ситуации следующее. Вы это чувствуете, что все как-то не так течет? Důležité je to, že cítíte, že něco není tak. Že něco není v pořádku. Ну, тогда меняйте свой život. Tak pokud to tak cítíte, tak se změňte. Tak změňte svůj život. Тогда поверите, что ваше внутреннее «я», оно вам ответит неосознанно. А потом ваше внутреннее «я» вам отпоví přesně to, co это потребуете слышать. Это вопрос выбора. Всегда выбор. Je to otázka volby. Мы в России свой выбор сделали. Мы в Руску сме свою волбу уделали. В гробу мы видели америкосов. В гробу мы видели америкосов. Видели сме американы в гробе. У нас своя славянская правда. Мы имеем свою славянскую правду. Вообще. Пусть будет так. Ать се так стане. Будешь се так стане. Поэтому и я вам говорю, ребята, подъем. Takže vám říkám, usitněte a vracíte. Už jste odpočívali dlouho. Máme málo času. To je, jestli vy budete naблюдat или участvovat. Takže budete pozorovat nebo se budete účastnit? Váš výbor. Takže my vměstě. Tak to jsme na stejné vlně. Что касается Нильского креста, когда носить на теле, что вы об этом думаете? Какой крест? Славяне, братья, сестры, подъем! Пробудьтесь, братцы и сестры. Поднимаемся, поднимаемся. My se probouzíme. Smotrím vnímatelně сюда. Podívejte se pozorně sem. Kdo je to? Kdo je to? Человек. Это Анг. Анг?
Ангх не для того, чтобы его носили на груди. To není, tento ангх není k тому, aby se nosil na těle. Фундамент храма. To je základ храму. Если вы возьмете ваши древние славянские церкви, když se podíváte na staré slovanské chrámy, а затем сделаете сечение горизонтальное, раз, a uděláte půdorys, что вы увидите? Co uvidíte? Ангх. И вот в этом месте находится алтарь. A v tomto místě se nachází oltář. Вдоль этой линии, вот вдоль этой линии, вот сюда, по этой линии происходит сброс негативных энергий. Отхази негативные энергии. Соответственно, если вы создаете дом на этом основании, если покуд поставите дом тогда на том-то закладе, вот в этом месте будет происходить мощное очищение всего дома и всей семьи, всех детей и людей от негативных энергий. В том-то месте будет пробегать очиста вешкарего вашего дома и вас. Поэтому Ангх, если вы почитаете, что говорит древний текст про Ангх, takže pokud si přečtete, co říkají dávné texty o Ангху, он дает вам очень серьезные возможности. Dává vám velice vážné, důležité možnosti. В некоторых текстах египетских, например, вы можете найти, что Бог гор Ангх вставляет рот фараону. В давних египетских текстах se můžete dočíst, že Бог гор вкладал tento kříž do úst faraonu. Co to znamená? Co to znamená? Kdo to ví? Kdo to ví? Используя Ангх, вы начинаете вещать мудрость Бога. Že na základě tohoto kříže můžete pochopit moudrost Bohu. Moudrost v vaše ústa. Vkládá vlastně moudrost Bohu do vašich úst. I вот если с этих позиций вы будете читать дальше тексты. A jestli budete číst dál, co znamená tento kříž? То вы поймете, что это совершенно уникальная архитектурная структура. Pochopíte, že to je velice unikátní architekturní podoba, даже интереснее, чем пирамида. Která pracuje daleko zajímavěji než pyramida. Так что твои будущие дома строите на Ангхе. Takže své budoucí domy stavte na Ангху. Tady by měla být dětský pokoj. Вы говорили, что пирамида должна быть выше, чем 7,3 метра. Не меньше. Не меньше. Существуют маленькие столовые пирамиды. Если построена пирамида 6 метров, какое она имеет влияние? Очень серьезно. Во-первых, это влияние гораздо более мощное. Это если она 6 метров только. Смотрите. Я приведу другой пример. Уведу иной приклад. Например, если вы хотите экспонировать в пирамиде Жезлы-Гора металлические предметы. Если хотите иметь в пирамиде железные предметы, ты Жезлы-Гора, то для того, чтобы получить эффект, так, aby se docházelo до цілого кіженого ефекту, пирамида должна быть не менее 7,3 метра. Je potřeba, aby ta pyramida byla nejmenší než 7,3 метра. 7,3 метра – это ровно 1/20 высоты пирамиды Хеопса. Je to přesná 1/20 výšky Хеопсової пирамиди.
Пирамида Хеопса настроена на несущую частоту коры головного мозга человека. Je to nastaveno na přesnou frekvenci v frekvence mozku. Vybírajte. Takže vaše volba. Takže pokud se k tomu chcete vážně věnovat, tak ne menší než 7,3 metru. Если вы, например, хотите построить пирамиду... Извините, вопрос. В наших областях можно геометрию ту же самую, как Хеопис? Можно, конечно. Можно. Вы поймите, вы можете использовать любую геометрию. Любую. Можете использовать какую-либо геометрию. Вот такая пирамида, вот такая, острая, имеет смысл использовать, если вы делаете... Вот домашнюю офисную пирамиду. Дома. Если когда дома канцелярскую пирамиду, так имеет смысл делать такую острую. Потому что в эту пирамиду вы не залезаете телом. Потому что до этой пирамиды вы не влезете. Но если вы хотите построить пирамиду для воздействия на человека, але покуда бы вы хотели сделать пирамиду, которая будет působить на человека, то чем шире основание, чем ширше є základna, тем более пирамида настроена на человека. Тим víc je naladěna на člověka. Пирамиды на юге Египта. Пирамиды на в Нижнем Египте. Застрённые такие. Место называется Мероя, знаете, да? Место Мероа, которое сам. Их там очень большое количество. Є там велике множество даже тех, кто пирамид. Использовались как место для захоронения. To už nebylo stavěné, protože už si nepamatovali tu reinkarnaci. No, oni prostě pomněli, že jak to je to svázané s pyramidami. A akorát si zapamatovali, že to mělo nějakou souvislost s pyramidami. Поэтому они были вот такие. Proto byly takové to ostré. No, все пирамиды в древнем Египте, которые строились для фараонов, они все были широкие. Ale všechny pyramidy, které se stavěly pro faraony, byly na široké základně.